Welcome again to this seminar about chapter 3 of Shiva Sutra. Добро пожаловать на этот семинар о третьей главе Шива Сутр. In the last aphorism, in aphorism 16, we were studying about the how the yogi is sitting on his asana, and next he allows everything to sink into our consciousness. В прошлом афоризме говорилось о том, как йог сидит в своей асане, позволяет всему утонуть в сознании. By asana, the Shiva, this didn't mean this posture, yes, but to be focused on the point between exhalation and inhalation, and inhalation and exhalation, yes. This is real asana, real posture. Под словом асана Шива не подразумевала положение тела, а именно фокус внимания, концентрацию внимания на точке между вдохом и выдохом, или выдохом и вдохом. Now Shri Maharaja, in his introduction, will say in a very clear way, yes. Теперь Шри Маранджа в вступлении к следующему афоризму очень ясно говорит. That is in a very complicated way. И, конечно, это очень сложно на самом деле, то, что он говорит. Alright, I discovered something. Here we cut this browser. Cut. I had to reduce the text. Now I will use Firefox. Now it's a bad browser. He says in the introduction to the 17th aphorism. В вступлении к 17-му афоризму он говорит. Tadevam nadi samhara dhyana bopaya krama sadita moha jayan mod madja chuta vidyat makashakta bala sadhana prakarsat mikrita paramrita hradat makashambhava pado. Well, that is one agglutinate word. Все это одно составное слово. Йоги. That means that being so, through the preeminence and excellence attained by the power of Shakti, consisting of Shuddha Vidya, pure knowledge, arising from the conquest of moha or delusion, maya, which is achieved by a succession of arnava, pertaining to Arnavopaya method, such as dissolution of the vital energy in the subtle channel, etc., the yogi takes possession of the state of Shiva, that is nothing but the lake of supreme immortality. И при всем этом, посредством достижения превосходства с помощью шакти, состоящей из шудавиди, то есть чистого знания, которая появляется при победе над майей или иллюзией, заблуждением. И все это достигается с помощью ряда арнов, то есть то, что относится к методу арнавопая. И в это включены, например, растворение жизненной энергии в тонких каналах, то, о чем говорилось ранее. И при этом йога достигает состояния Шивы, которое является ничем иным, как озером Всевышнего Бессмертия. So by Shuddha Vidya, the Shri Maharaja is speaking about the pure knowledge, not about the tattva five years. Shuddha Vidya or Sarvidya. И под Shuddha Vidyai здесь подразумевается чистое знание, а не пятая таттва в категории. Shuddha Vidya is the state that emerges when the self reveals himself to you. This is
Shuddha Vidya. Это происходит, когда он проявляет себя вам. And another name is Sahaja Vidya, yes, natural knowledge. It's the same. Shuddha Vidya, pure knowledge of natural knowledge. И также это еще называется Sahaja Vidya, то есть это естественное знание, либо чистое знание, либо естественное знание. That yogi conquered Maya or ignorance. By using the method of Arnavopaya, for example, Nardi Samhara, yes, we studied this method in the fifth aphorism. И опять же, йог достигает этого, используя метод Арнавопая, например, очищение тонких каналов, то, о чем говорилось в пятом афоризме. Nardi Samhara, and the rest, for example, dissolving a tattva into the previous one, you remember? Или когда мы производим слияние одной татвы с более высшей, imagine that there is a fire in the big toe, yes, in the right big toe, and визуализацию огня, который происходит из правого пальца большого ноги и потом распространяется по всему телу. And this fire burning entire body, потом поглощает все тело, то есть все, о чем мы говорили. For that yogi, the aphorism 17 reads, Swamatra Nirmana Ma Padayati. И для такого йога, в таком йоге происходит следующее, как гласит 17 афоризм. That very liberated yogi can produce any forms according to the measure or aspect of the creative consciousness, which is his asana or seat. Освобожденный йог способен принять или воспроизвести любую форму согласно аспекту творческого сознания, являющемуся ему асаной или сидением. So that yogi can produce any form according to the measure or aspect of his creative consciousness. То есть он опять же может воспроизвести, произвести или принять любую форму в согласии с его творческим сознанием. Kshema Raj explained. The term swamatra, or according to the measure or aspect of the creative consciousness. Кшмараджа поясняет, что термин свамматра, то есть то, что относится к творческому сознанию, means the measure related to his own creative consciousness. In short, to the portion whose nature is a coagulation of the essence of consciousness. Здесь имеется в виду та часть его природы, которая является сжатой формой, компактной формой самой сути сознания. This coagulation. What is this coagulation? Because according to Trika, the manifestation is a coagulation of the body of Shiva. То есть почему здесь именно говорится о свернутом состоянии? Потому что согласно Трики, все, что проявлено, является свернутой формой Шивы. Ашьяната, coagulation. Свернутая форма, ашьяната. Ашьяната. Other authors translate this as a congealment, congealment in Spanish. Некоторые авторы также переводят, некоторые переводчики переводят это слово не как свернутость, а как замороженность. Let me check. For example, Lakshmanaju. Например, Лакшманаджу так переводит этот термин. He speak about congeal, yes, congealment. Congeal, not congealment. Congeal is a congealed state of consciousness. То есть это как бы замороженное состояние сознания. And I speak about a coagulated state, because the verb means the both things. Здесь я все-таки использую это как свернутое состояние, потому что сам этот глагол на самом деле может быть и так интерпретирован. I recommend you to set the phone in airplane mode. Я вам советую телефон поставить в режим полета. Just in case. На всякий случай. Maya is calling. Потому что Maya может вам позвонить. And interrupting. Прервать нас. According to the measure of that creative consciousness, the liberated yogi effects the production consisting of the manifestation of knowers, beings, and knowables, objects, as desired by him. In other words, he shows all those things by manifesting them. И согласно
своему творческому сознанию освобожденный йог воспроизводит или производит, проявляет, как и те, кто знает, знающих, и также и объекты, любые, которые он пожелает. This looks like science fiction, yes, because how is possible to manifest bodies and living beings and objects, yes, by this yogi in wakefulness? Это похоже на какую-то сказку, как йог может, в принципе, в состоянии бодрствования просто проявить, воспроизвести любой объект, который пожелает. Every night in dreaming we manifest many things in dreaming, yes? На самом деле, каждый вечер, каждую ночь, когда мы спим, видим сны, мы постоянно проявляем, разворачиваем какие-то объекты, вещи. We are not amazed at that. И почему-то это нас не так восхищает. It's natural. На самом деле, это очень естественно. In the same way for that yogi is natural to manifest all these... how to define this? All this, you know, Kakashka. The name Kakashka. This Kakashka is natural for him to manifest this. Поэтому для йоги на этом уровне также естественно воспроизвести любую какашку в реальности. One day I asked my yoga teacher why Kakashka most of the time, why not very beautiful thing? Yes, because for Shiva is the same. Однажды я спросил своего учителя, почему все так полно вот этого дерьма, почему бы не создать что-то красивое, прекрасное, ведь для Шивы это все едино, какая ему разница, почему все так ужасно? So he laughed. He laughed, but he didn't answer. Он посмеялся надо мной, ничего не ответил. Next, I find that I could learn the response, yes, from the Lord. И потом я узнал ответ на этот вопрос от самого Господа. Why Kakashka is massive and good things are minimal, yes. Почему в этом мире столько какашки, а всего хорошего просто минимальное количество? Why? Почему? Потому что для него все одинаково. Because it's all the same. It's all the same, yes, but in this duality, why? This play, why Kakashka is massive? Ну в этой двойственности, в этой игре, почему преобладает? If you go high, there is no Kakashka, no good thing, nothing. It's only consciousness. Естественно, если вы подниметесь выше, там уже нету ни Какашки, ни плохого, ни хорошего, только сознание. На этом уровне, вот в этом проявлении, почему преобладает? Why you have, for example, here with the Shiva Sutra, seven people, yes, plus the translator and in a stadium you have thousand and thousand people. It's why Kakashka is more massive? Почему здесь, когда даются Шивасутры 7 человек, не считая меня, а на стадионе каком-нибудь, где непонятно что, просто толпы? Because in this play there are two forces. Потому что в этой игре действуют две силы. Good and evil, yes. Добро и зло. Kakashka evil. И Kakashka это, естественно, зло. It's not absolute evil because it's Kakashka. Absolute evil is better than Kakashka. Но это не является абсолютным злом, потому что абсолютное зло на самом деле лучше, чем Kakashka. Absolute evil would be a demon, a real demon. Yes. То есть абсолютным злом был бы. A real demon is powerful. Был бы демон, и он на самом деле очень мощен, то есть он обладает силой, и на самом деле он является великим йогом. Kakashka is between great yogis and great demons. This is Kakashka. Какашка это как бы ничто, это повседневность, это что-то между великим демоном и великим йогом. But it's evil in this world, yes, because it's an obstacle, Какашка. Но в этом мире это является злом, потому что это является препятствием. Because you want to advance, but Какашка is around you, yes. Потому что вы хотите продвигаться, но Какашка вам мешает, она везде. You want to awake, but the rest of people are asleep, so they force you to fall asleep. Например, вы хотите пробуждения, но все вокруг вас спят, и они тоже заставляют вас заснуть. You understand this? Вы понимаете это? Bad company all the time force you to fall asleep again. Плохая компания, плохое окружение постоянно вас заставляет засыпать. Kakashka is not only masses, it's family. Kakashka is full of Kakashka. Kakashka это не только масса людей, это также может быть ваша семья и ваше окружение. All that is evil for you. Все на самом деле, все это зло для вас. Because you are going to Shiva. Потому что вы идете на пути к Шиве. All that stop you from going to Shiva is Kakashka. Все, что не мешает вам, все, что стоит на вашем пути, это и есть Kakashka. It's not absolute Kakashka.
because it's not so intelligent. But it's Kakashka. На самом деле это не абсолютно зло, потому что. Imagine you have Kakashka on the floor and you have to go to there and you have to move without stepping on Kakashka. На самом деле это не обладает никаким интеллектом. Это то же самое, что вы видите настоящую какашку, вам надо куда-то дойти, и вам надо вокруг нее обходить постоянно. So, какашка, the problem with какашка is that it's very, very weak. Проблема с этой какашкой в том, что она очень слабая. In comparison to good. И это по сравнению с добром. For example, in comparison to Shiva Sutras, it's very, very weak какашка. Если сравнить это с Шивасутрами, то она гораздо слабее. One yogi endowed with the knowledge of Shivasutras is very, very powerful. И даже просто один йог, который наделен знаниями о Шивасутрах, гораздо сильнее. So you need 1 million person without Shivasutra, yes, Kakashka, to balance. Поэтому вам нужен 1 миллион людей без какашки, чтобы сбалансировать ситуацию с одним великим йогом. This is the reason. И в этом и причина. Because the power of Kakashka is very, very weak, so they need more number, more, a bigger number. Поскольку Kakashka гораздо слабее, то ей нужно просто объемом взять, то есть количеством. And the power of good is tremendous, so you need only 1 or 2 people, it's enough. А сила добра гораздо сильнее, поэтому 1 или 2 людей уже достаточно, и чтобы сбалансировать с Kakashkой. For example, the great saint that came to this planet, yes, for example, Jesus Christ, 1 man only, and yes, and generated tremendous revolution. Например, даже взять Иисуса Христа, 1 человек, и какую он произвел революцию, то есть 1 всего лишь. Mm-hmm. Very powerful, because the power of good is incredible, it's immense. Потому что сила добра, она просто невероятно массивна. So, more какашка. И поэтому столько какашки. This is the reason. That's why we cannot remove all какашка. И поэтому мы не можем избавиться от всего. Because this is not the way this play is going on, yes. Потому что таковы правила этой игры. We need a balance. Нужен постоянный баланс. Now I can say that the amount, the quantity of какашка is massive. It's too massive. We need more of good. Мне кажется, сейчас какашка преобладает. То есть она сейчас берет верх, поэтому нужно больше добра. It's very, very massive. Просто ее объем уже перевалили. Какашка, for example, when you want to be famous in this world, is какашка. Какашка это также то, когда вы хотите, например, славы, вы хотите быть известным в этом мире. When you want to be prosperous in this world, yes. Или вы хотите благосостояния или денег. All that common thing, yes, limited actions. Все это обычные повседневные вещи, ограниченные действия. Even if you can fly in the sky, yes, like Superman, is какашка, because it's a limited power. Даже если вы можете летать в небе, как Супермен, все равно это какашка, потому что это всего лишь ограниченная сила. Real powers are when you manifest an entire universe, yes, and dissolve an entire universe. This is real power. Настоящая сила заключается в том, когда вы можете проявить целую вселенную и разрушить ее. I had a disciple and a very good friend in my past that is, yes, a great taekwondo master. У меня в прошлом был ученик и друг, который является по сей день великим мастером тэквондо. And I don't remember exactly the story. He will be maybe watching this, yes, in the future, this video. Because I don't remember exactly the story with the guy. But he met a guy of yoga or something, yes, a yoga teacher. Я точно не помню всю эту историю в деталях, возможно, он потом увидит это видео, но смысл в том, что он когда-то встретился с великим йогом. At that time he was very, very engrossed, very, very fanatic with taekwondo. И на тот момент он был просто огромным фанатом, поклонником тэквондо и очень был увлечен в это все. So that person, I don't remember, a yogi or something, a teacher, asked him to do this. Kick so high as you can. И тогда тут йог, с которым он встретился, попросил его ударить как можно выше. And he, yes, йог чаги, yes. Чаги is kick. Like this, yes. Он выполнил йог чаги, то есть вот in таким образом. Ван Дан style, yes. Как Ван Дан, просто прыгнул. So the guy say, okay, up to this taekwondo, this is the highest point for taekwondo, yes. И он сказал, вот для тэквондо вот это высшая точка удара. No more than this. Выше этого не ударить. And that teaching mark his mind, he told me, yes, mark his
Он сказал, что вот этот урок, который ему дал этот человек, очень его отметину оставил очень большой. Because he's very limited. Он понял свою ограниченность. So he started with yoga. Next he met me. Yes. И поэтому он начал увлекаться йогой, и потом мы познакомились тоже. Because it's limited. Потому что он понял, что это все ограничено, это ограничение. For example, why to fight directly with your mind? Yes, all the people fainted to the ground. That's better. Зачем вообще сражаться физически, когда можно просто с помощью своего ума заставить всех потерять сознание и упасть? This is more power. На самом деле это гораздо большая сила. Yes, or better, no people to fight never. More power. You understand? Например, никогда, чтобы никогда не приходилось сражаться. The rest are limited actions. А все остальное это ограниченные действия. They are very useful sometimes, but limited. You have to be conscious of. Они иногда тоже полезны, но на самом деле это ограниченность, надо просто всегда знать это, помнить. You can practice taekwondo, yes, you can practice martial art, but remember this, it's not the final solution, no. Можете заниматься и боевыми искусствами, таэквондо, просто помните, что это не конечная цель, это не решает ничего. You cannot kick Maya that way, yes. То есть даже таким образом вы не сможете ударить по Майе как следует. Because Maya will kick you with the locomotive. You understand? Потому что Майя по вам проедется поездом. You will push by Maya into the, you know, the hole of the metro. Yes. Майя вас сбросит на рельсы и поедет поездом. When she kicks, she hits hard. Потому что когда она бьет очень жестко. So what will you do? Yes, kicking the locomotive. На что будете делать? Ударить по поезду? According to you told me that you have to put like this and let the train run over you, yes. Метро, я слышала объявление, что если вы вдруг упали на пути, вы должны лечь и сохранять спокойствие и ждать, пока поезд проедется поверх вас. Be calm, don't worry. Сохраняйте спокойствие посреди рельса. But to do that, you have to be trained. Но чтобы на самом деле это сделать, надо быть натренированным. You have to be a secret agent like James Bond to have James Bondом. Cold blood, yes. Чтобы быть таким хладнокровным и сохранить спокойствие в этой ситуации. Most people cannot. Because they cannot control the body. Большинство людей просто впадут в панику, потому что они не контролируют себя. So that instruction shows ignorance, yes. На самом деле такие указания показывают их невежество. That is for James Bond. For Hitman Agent 47, you know that movie? Для агента 47 или что-то. Hitman Agent 47 was a professional killer. On a movie, a famous movie, a professional killer, yes, all the time. Cold. Персонаж из очень известного фильма, он был киллером наемным. Full of bullets, yes, and the guy like this. Стреляет, а он спокойно себе. Counting the bullets, yes, when the bullets are, the other guy are recharging, yes. Считает патроны другого, пока не закончится, потом стреляет. Total control of your body. Полностью контролирует свое тело. You have to train. You don't have training as a police, as a, you cannot control your body. You are like this. You cannot. Если только вы не милиционер или вы не получили специальное какое-то образование в этом плане, то вы не сможете. Real life. Maya is shooting. Выдержите. Maya is shooting hard. Это есть реальность, потому что Майя бьет, и она бьет очень жестко. There are real person, there are real people like that in real world. Military people. Конечно, есть такие люди в нашей реальности, например, военные или те, кто. On the movies too, yes, but on the movies there is no adrenaline because all is fiction. Или, например, в кино, но в кино нет адреналина, потому что все это выдумка. When adrenaline is more difficult to do it because you are blocked. Когда адреналин очень сильно. Try to shoot with adrenaline and you will see. Вполне адреналина вы просто не сможете стрелять, потому что трясет все. But why you have to breathe before shooting? Поэтому до того, как выстрелить, надо сначала как продышаться, чтобы успокоиться. If you shoot when you are shot the first time, you can kill anyone, yes, because you can. Потому что иначе вы будете просто стрелять повсюду и не сможете даже прицелиться нормально. You need training. Поэтому нужно, конечно, обучаться. I know adrenaline. That's why I tell you this. Я очень хорошо знаком с адреналином, поэтому я вам объясняю. You cannot move, it's blocking your. На самом деле блокирует вас. Even your face. You cannot move your face. You cannot speak, for example. Даже говорить вы просто не сможете. Cannot speak.
I wasn't shooting in the middle of shooting. Yes, as a guy passing by. I was in the middle of that, and it's different. You cannot move. You cannot move your mouse. You run, but if you are dull, adrenaline. У меня была такая ситуация, когда я оказалась посреди перестрелки, и, конечно, когда ты уже там находишься, все по-другому абсолютно. То есть все немеет, и даже бежать не можешь, это совсем другое. So imagine when the train coming, yes, and you have to... Представьте себе, на вас едет поезд, а вы должны лечь и спокойно полежать там. For example, a fat lady, yes. Например, какая-нибудь полная женщина. And Kshemaraja quotes some verses of Swachanda Tantra and Ishvara Pratyabhigya to show this this aphorism. Oh dear one, that alone exists as what is gross, due to its desire of appearing as what is gross. That alone appears as the varieties or divisions of gross and subtle. Здесь Кшемараджа приводит цитату из Свачанда Тантры, которая гласит: о, дорогая, It's hot, yes? No, you're just, you have adrenaline or something. Дорогая, то, что грубое, существует только потому, что обладает желанием являться в грубой форме. И это единственное, что появляется, предстает в виде разных, различных градаций, от грубого до тонкого. That means that the self becomes all these gross objects and becomes all these subjects, subtle objects. Yes? Это значит, что Господь является в форме любых этих объектов, и грубого типа, и тонкого плана. In Ishvara Pratyabhigya, because of this very Vimarsha Shakti, the power of manifesting consciousness, he makes himself as the jeya or knowable, the object. The knowable does not have a separate existence. If he were to depend on that knowable, Shiva were to depend on that knowable, his absolute freedom would be broken. Также приводится цитата из Ишвара Пратибхиги, которая гласит: из-за этого, то есть Вимарша Шакти, сила проявления, та сила сознания, которая проявляет, он заставляет себя предстать в виде объекта. И этот объект не обладает отдельным существованием. И если бы это было так, то его абсолютная свобода была бы нарушена. So, you are this object. То есть вы есть эти объекты. The knower, Shiva, is the object. И тот, кто знает, тот, кто осознает Шива, он тоже есть эти объекты. The object cannot exist without the knower. Потому что объекты не могут существовать отдельно от субъекта. In the Agama, revealed scriptures, also the following has been said with this very intention. И в Агамах, в проявленных писаниях, говорится следующее, подтверждающее то же самое. Oh dear one, yes, because Shiva is talking to Shakti, yes. Oh dear one. О дорогая, потому что Шива это ведет диалог с Шакти. He who knows through what comes from the mouth of his spiritual preceptor, the Guru, yes, that water and ice are the same thing, is fully liberated. О дорогая, тот, кто знает, что все, что происходит из уст духовного наставника, то есть гуру, и понимает, что лед и вода являются единым целым, тот полностью освобожден. So when you recognize that even Kakashka is Shiva, you are liberated. То есть когда вы осознаете, что даже Какашка это тоже Шива, вот тогда вы получаете освобождение. You remember Spandakarika? The first section was that all the higher tattvas, higher categories are Shiva. Как вы помните, в Спандакариках мы читали, что все, что находится в высших категориях, это Шива. And the second section explained that even Kakashka, all the remaining categories that are low categories are Shiva too. И во втором разделе объясняется, что даже низшие категории тоже Шива. This is the meaning of water and ice. И
Это то, что здесь, то, о чем здесь говорится, то есть вода и лед. So when you know from the mouth of your guru that water, yes, the higher states and the lower state are the same, are water only, you are liberated. И когда вы слышите и воспринимаете из уст своего гуру, что высшее состояние и низшее состояние, то есть вода и лед, это одно и то же, тогда вы получаете освобождение. Easier said than done. Конечно, это проще сказать, чем сделать. Obviously. For him, there is nothing to be done. Ему уже ничего не остается делать. If you have something to be done, if you have something to do, you are not liberated. Если у вас еще остались какие-то задачи, какие-то желания, дела, это значит, что вы не освобождены. You're liberated when you feel that I have nothing to do. Вы на самом деле освобождены, когда вы ощущаете, что больше мне ничего не остается делать. Because what you had to do was already done. Потому что то, что нужно было сделать, вы уже выполнили. You continue to do things, but you feel internally that you have nothing to do. Вы внешне продолжаете делать что-то, действовать, но внутренне вы полностью ощущаете то, что вы уже выполнили свою задачу. The state of having a last birth belongs to him. И состояние, то есть тот факт, что это его последняя жизнь, принадлежит такому йогу. In a nutshell, he won't have any other birth, yet future birth. То есть, короче говоря, имеется в виду, что больше у него не будет других рождений. In Spandakarika the same thing has been stated. В Спандакарике то же самое говорится. Or he who has that knowledge or realization and is constantly united with the Supreme Self views the whole world as a divine play. He's liberated while living. There is no doubt about it. Тот, кто обладает таким знанием или осознанием и постоянно находится в единении с Высшим Я, видит весь мир в роли божественной игры, видит весь мир как божественную игру. И он освобожден при жизни, бессомненно. Now, in his introduction to the aphorism 18, Шри Махараджа says, теперь во вступлении к 18-му афоризму Кшмараджа говорит. In this way, there is no bondage in the form of birth, etc., for the one who has acquired a body created from his own shakti or power, which, that is, the body, consists of bhutas, five elements, and bhavas, tanmatras, or subtle elements, emotion, etc. The author of the Shiva Sutras, Shiva, said so. Вступление к 18-му афоризму говорится, таким образом нету оков в форме рождения для того, кто уже принял тело, созданное из его собственной шахты или силы, которая состоит из бут, то есть махабуты, это грубые элементы, вавы, то есть тонкие элементы или там матры, эмоции и так далее. И автор Шивасутры, то есть Шива, говорит следующее. Vidya vinashe, janma vinashaha. As long as sahaja vidya, vidya is in the phrase, as long as sahaja vidya or shuddha vidya, the natural or pure knowledge, this understanding that you are Shiva, this is the natural or pure knowledge. You, the Lord revealed himself to you and you feel, I am Shiva, everything is Shiva, this is natural knowledge, pure knowledge. Покуда сахаджа-видья или сутха-видья, то есть естественное или чистое знание, имеется в виду осознание, знание того, что вы есть Шива, покуда оно не исчезнет, as long as this сахаджа-видья does not disappear, the possibility of another birth does disappear for that sublime yogi. То есть покуда присутствует это естественное или чистое знание, исчезает возможность еще одного рождения для этого возвышенного йога. So, while that yogi can retain that revelation of the Lord, he cannot be born again. То есть это осознание того, что вы являетесь Шивой, несовместимо со следующим рождением. То есть для этого йога не может быть рождения больше, в принципе. Shri Maharaj explained. So long as it continues to be manifested, this Shuddha Vidya, as a constant emergent reality, the disappearance or cessation of another birth consisting of the multitude of bodies, senses, etc.,
full of pain and caused by one's own actions with the cooperation of ignorance, Maya and her progeny, is accomplished indeed. Покуда не исчезает это естественное знание, то есть покуда оно постоянно продолжает проявляться как реальность, исчезновение следующего рождения, состоящего из различных тел, ощущений, которые наполнены болью и которые заставляют человека кооперироваться с Майей и всем ее отродьем. То есть покуда это все происходит, сейчас здесь наоборот все. То же самое, покуда есть, покуда присутствует, постоянно проявляется это естественное знание, для такого йога невозможно воплотиться еще раз в различные тела, которые наделены разными чувствами и которые кооперируются с Майей. Ну, какашка. They have no understanding of thee, they have no conscience. You understand this, какашка? Это есть какашка, у них нет никакого осознания того, что происходит, и you can be with the Shivasutra, with the Bible, with whatever, and they will continue. Можете сидеть хоть с Шивасутрами, хоть с Библией, они просто продолжат заниматься своими делами. And even that какашка is Shiva. When you realize that, you are liberated. И даже эта какашка, это тоже Шива, и когда вы это осознаете, тогда вы освободитесь. And that is stated in Venerable Kanthi. И следующее говорится в Достопочтимой Кантхи. Having left the world with its phenomena, appearing as what is acceptable and rejectable, and also as a blade of grass and the like, a leaf, a stone, along with the movable and immovable beings, beginning with Shiva, and ending in the earth, accompanied by the positive and negative entities, and after meditating on all as identical with Shiva, one does not obtain a birth again. То есть говорится следующее. Оставив все, весь мирской феномен, который является формой того, что приемлемо или неприемлемо, или, например, в форме травинки, или листика, или камушка, вместе со всеми объектами, которые движимы и недвижимы, начиная от первой категории, первой татвы Шивы, заканчивая последней категорией, 36-й, землей, сопровождаемые положительными и отрицательными проявлениями. После медитации на все это, как тождественное с Шивой, такой йог больше не получает в следующей жизни, не рождается заново. Positive and negative entities are entities that exist and entities that doesn't exist, that don't exist. Отрицательные проявления — это те проявления, которые существуют, и те, которые не существуют. For example, this is a positive entity. Например, это является положительным проявлением. And a cow, for example, flying in the sky is a negative entity. И, например, летающая корова — это отрицательное проявление. Потому что она существует только в вашем уме. Она существует, но не совсем, только в вашем уме. Another way to understand this is negative entity is the void, for example. И также еще одной отрицательным видом проявления является пустота, например. The void is the void. The void is the void or without any positive entity. Потому что в пустоте отсутствуют какие-либо положительные виды проявления, какие-либо сущности. In Netra Tantra, after having seen by the divine path of yoga what is free of the three tattvas or principles, what is certainly eternal, unchanging and permanent, one is not born again. То же самое говорится в Нетре Тантре. Когда йог, вставший на путь йоги, сможет различить то, что свободно от трех татв или принципов, и то, что является абсолютно бессмертным, неизменным и постоянным, тот йог больше не рождается. Note 4.
In this note I wrote here, this explains the phrase, for example, Drishtva Sat Kshat Kritya, after having seen, that is, after having realized. Я поясняю в своем комментарии к этому комментарию. Because Кшемараджа wrote a commentary on Netra Tantra, yes? Здесь Кшемараджа приводит цитату из Netra Tantra, и он также написал на нее комментарий. And I went to Netra, this commentary to grab the explanation by Кшемараджа. И я взял из его комментария его же объяснение. So, Drishtva, after having seen, means Sakshat Kritya, after having realized, according to Кшемараджа. Здесь есть такое выражение, которое значит после того, как он увидел, после того, как он осознал. Because in Netra Tantra, it reads, after having seen by the divine path of yoga, what is free of the three tattvas or principles, yes, after having seen that Shiva, when after perceiving Shiva, yes, don't need to be born again. Потому что здесь говорится, после того, как йог увидел, воспринял Шиву, он больше не родится. Next, Netra Tantra says, by the divine path of yoga, yes. И следующий пункт гласит, что это будет выполнено на пути, на божественном пути йоги, то есть используя божественный путь йоги. Divyena yoga margerna, by the divine path marga of yoga. Divyena yoga margerna. То есть божественным путем йоги. Кшемараджа explained this phrase in his commentary on Netra Tantra in this way. Кшемараджа поясняет в своем комментарии на Netra Tantra это таким образом. Викальпаха нон мирша да викальпа миш бимаршаш баштам вопаена. That is, by the divine path of yoga. In other words, by the method or means based on avikalpa vimarsha or consciousness devoid of thoughts, which shines forth with the cessation of the thoughts. Это огромное составное слово, которое значит божественным путем йоги. И он поясняет, что здесь имеется в виду метод, основанный на полной остановке ума. И такой ум, такой интеллект сияет своим бездумием, то есть вот в таком бездумном состоянии он сияет. So with the cessation of thought, this is a divine path of yoga. То есть именно остановка ума и прекращение мыслей и есть божественный путь йоги. And Netra Tantra says, what is free, Shiva, of the three tattvas or principles, what does the mean of that? В Netra Tantra говорится в этом же афоризме, что увидеть что? То, что свободно от трех таттв или принципов. Что здесь имеется в виду? Таттва траям, the three principles. Три принципа, три таттва. Кшемараджа explained. Нара шакти шивакьям. The three tattvas or principles are known as Nara, man, Shakti and Shiva. Even... Эти три принципа известны под названием Нара, это мужчина, человек, и Шакти и Шива. So, what is that that is free from Nara, humankind, yes, man, Shakti, Ayam, and Shiva? Yes, pure consciousness. What is that? То есть что есть такого, что свободно от этих трех вещей, то есть от человека, от шакти, то есть осознания, что я есть, и от шивы, что есть чистое сознание. It's Парамашива. Это Парамашива, то есть Всевышний. The difference between Парамашива and Шива is that Шива is only residing in the first tattva, in the first category. Разница между Парамашивой и Шивой в том, что Шива тот, кто обитает в первой категории в таттвах. So when you are in Shiva, in the state of Shiva, you are like this, yes. You are in Atma Vyapti. И поэтому, когда вы находитесь в состоянии Шивы, вот то, что имеется в виду под первой категорией, вы находитесь в Атма Вьяпти, и вы вот сидите внутри себя, то есть вы находитесь внутри себя. You are secluded in that tattva, yes. Beyond eye consciousness, beyond the universe. Вы отрезаны, полностью отрезаны, отречены от мира, и вы просто пребываете в таком коконе Шивы. Enjoy your own bliss inside. Вы наслаждаетесь своим собственным блаженством внутри себя. This is Shiva, Shiva tattva, the first tattva. Paramashiva is not like that. Paramashiva is in every tattva.
И это что касается Шивы в виде первой татвы в категориях, а Парамашива это то, что пронизывает все остальные татвы, это то, что везде. So you can open your eyes and you continue with that bliss. И вы можете при этом открыть свои глаза и продолжить наслаждаться блаженством. That is Shiva Vyapti. И это уже Шива Вьяпти. So in the end we liberation is when you attain Paramashiva, not Shiva. И поэтому окончательное освобождение. Technically speaking. Технически говоря, это когда вы достигаете не Шивы, а Парамашивы. But we speak about Shiva in general, yes. Но мы говорим Шива как общий термин. That's more comfortable. Потому что это просто удобнее. Да. It's in the same way when we speak about cold and heat, yes, and cold is non-existent. Это уже то, что я объясняла раньше, что когда мы говорим о холоде, холода не существует, существует только тепло, его градации разные, only степени heat, присутствия. Только uh-huh. тепло существует, оно присутствует в разных степенях. You know this from the formula, yes, of modern science. You never see a formula with cold, for example. No, with heat only. Это даже можно увидеть на примере современной науки, потому что в различных формулах вы никогда не увидите холод, то есть там используется тепло всегда как фактор. I studied chemical engineering completely and I don't remember because it was in the 80s, but heat is represented with a Q letter. Я изучал химию, и я помню, что тепло, оно представляется буквой Q. Never cold, yes. Но никогда не используется холод как with the C letter, понятие. Cold. There is no cold. Это вообще не используется. And cold is depending on you. If you are a bacterium, cold, this, for example, Antarctica is hot, you understand, because you are a bacterium. Все восприятие холода зависит полностью от вас. Если вы всего лишь бактерия, то вам будет жарко и в Антарктике. Зависит от but вас. For you it's cold. So what is cold? А для вас сейчас это холодно, поэтому это все очень абстрактно, как это понять. In the past, when I was in Rosario, now it's a tropical city due to the global warming. This temperature now was cold. Yes. Когда я жил в Росарио, который стал очень тропическим городом из-за глобального потепления, для меня такая температура была просто холодом. I went at that time with 0 degrees, full of mucus, yes, full of cold, and now I'm hot here, yes. Я помню, что тогда для меня 0 градусов это был предел. У меня были сопли, я себя плохо чувствовал, был одет во все возможное. А сейчас для меня это тепло. Because my body now is Russian-like. Потому что сейчас мое тело уже русифицировалось. What is cold really? Непонятно, как. Depends on your sensation. Как объяснить вообще холод? Он зависит от вашего восприятия. In the same way, we are all the time speaking about Paramashiva. Таким образом, мы всегда говорим о Парамашиве. Парамашива – это Шива Шакти, Пракаша Вимарша Майя. Пракаша Шива, Вимарша Шакти, и Майя – это composed of. Пракаша Вимарша Майя – это Шива Шакти, и Вимарша – это то, что составлено из этих объектов. So Парамашива – это this self that is composed of Шива and Шакти. Парамашива – это есть Высшее Я, которое состоит из Шивы и Шакти. And it's beyond them too, yes. Beyond и в то же время он находится вне. It's a tattva zero. То есть это как бы нулевая татва, не татва из списка нашего. Бог Отец, как вот христианство, Бог Отец, Сын и Дух Святой. Троица. И вот там тоже Бог Отец. The Father, the Son and the Holy Spirit. Yes, you can understand it later. Можно и так воспринимать, да. I never made a comparative study about Christianity, Christianity and Trika, but many things are similar. Я никогда не проводил сравнительный анализ христианства и Трики, но мне кажется, очень много вещей совпадает, конечно. For example, the Holy Ghost is Kundalini. Yes. Например, Святой Дух это Кундалини. Kundalini, the Holy Ghost, Shakti. Shakti. For example, I know that. The rest, no.
Например, это я точно знаю. В остальном I have a very strong connection with Jesus Christ. У меня очень небольшая связь с Иисусом Христом. Не слияна и не раздельна. Вот у них понятие, философия. Не слияна и раздельна, троица. Все, друг друга заменяют. Ну как, естественно. Парамахма. They're inseparable. They're separate, but they're one thing. Yes, like the Trinity. Mm-hmm. I have a strong connection with Jesus Christ, but I'm not a Christian. Yes. У меня есть очень сильная какая-то связь с Иисусом Христом, хотя я не христианин. No idea why, but I have a strong connection. Даже не знаю почему. Because you're in Russia. Because you're in Russia. No. In my country too, with strong connection. But I don't follow in his teachings completely, yes. Love your enemy or all that. Не следую его учениям, не могу все полностью это принять. Например, там возлюби своего врага и так далее. Но какая-то связь такая сильная есть. For loving your enemy, first you need to love your friend. Для того, чтобы полюбить своего врага, надо сначала полюбить своих друзей. It's very difficult to love enemies. Поэтому это очень трудно. You cannot love friends. Любить врага очень трудно, если вы не любите своих друзей. And Jesus Christ said, remember, your enemies is in your family. Иисус также говорил, что ваши худшие враги это члены вашей семьи. I agree with that. Я согласен с этим. The enemies are among the members of your family. Потому что ваши враги находятся среди ваших родственников. You notice what is most horrible for you in your life. You will notice, and you will notice that it's your family. Если вы подумаете о том, что самое худшее для вас в вашей жизни, вы поймете, что это что-то связано с вашей семьей, какие-то проблемы. Problems are the most horrible thing in your life. Потому что домашние всякие проблемы, неурядицы, это самое ужасное, что есть в жизни. You lose a lot of energy. Потому что вы тратите очень много энергии на это. I'm sure. Я уверен в этом, потому что у меня был такой опыт. Сейчас этот опыт остался неизменным. That's why in many points I coincide with Jesus Christ. Many. Во многом я согласен с Иисусом. Other points as to give another cheek, yes, for no. Но есть такие вещи, как, например, подставить другую щеку, с этим я не могу согласиться. That would be possible if the other guy is a wise guy, yes, not какашка. То есть это было бы возможно, если бы ваш оппонент был мудрецом, но если он какашка, то... Если мой противник понимает мой уровень сострадания и то, что я делаю, то, что я подставляю другую щеку, это одно дело. Но если он даже не понимает... Will think that I'm weak. Но на самом деле другой человек воспримет это как слабость, потому что он so просто не it, yes. Поэтому лучше это не делать. It's better to punch first. Лучше первым ударить сразу. This is my advice. Я вам советую. You have to detect violence before violence reaches you. Нужно всегда распознавать момент насилия до того, как он случится. In martial art, we are taught that there is a moment when you feel that someone is about to catch you. Yes. В боевых искусствах учат, что вы можете распознать тот момент, когда кто-то прямо сейчас вас схватит, и вы можете сразу же отреагировать на это, убрать someone руку, например. About to catch you, to punch you, so you escape immediately. Вы должны почувствовать этот момент. And you punch first. Беды, и тут же увернуться или ударить первым, или как-то отреагировать сразу же. Now, if the other guy is a real sage, okay, you can put your other cheek, because sage is a great personality. То есть, если ваш оппонент, например, является великим мудрецом или очень разумным человеком, это другое дело, тогда можно поставить Maybe другую щеку. Maybe in a yoga community, yes, with all yogis, you receive love. Okay, I can understand that you can put the other cheek, but with kakashka outside, no. Например, если вы в каком-то йоговском обществе, например, кто-то вам влепит пощечину или что-нибудь такое по делу, то можно еще подставить другую щеку. Но если вы где-то на улице, где куча непонятно кого, лучше не надо. Punch or run away, but move. Лучше всего move. Или ударить, или убежать, но надо как-то отреагировать обязательно. Okay. I will be burned by many Christians.
And this, but this for another planet that teaching, you understand? На самом деле это учение просто для другой планеты какой-то. For another level of consciousness. Это совсем другой, гораздо более высший уровень сознания, осознанности не для этой планеты. Some of them, yes, but not all. Потому что, конечно, это может быть сработать с кем-то, но совсем не со всеми. In India, the saying with the ahimsa, yeah, non-violent, but it's not practical because people cannot understand your non-violence. И то же самое происходит в Индии с ахимсой, то есть там очень популярна эта идея, но это просто непрактично, потому что многие даже не могут понять вашего ненасилия, они не могут оценить этого. So it's not practical, but what? You can do it. Непрактично. You want to suffer? Если вы хотите пострадать, тогда можете следовать. For example, Gandhi could do that with the British, yes. Например, Ганди удалось это с британцами. But I support that Gandhi with the Nazis. No. Если Ганди бы проделал это с нацистами, это была бы другая история. Can you imagine ахимса with the Nazis? Можете себе представить ахимсу с нацистами? It's possible. Это просто не сработало никак. The guys have no consciousness. Nothing. Потому что они просто не наделены никаким сознанием, осознанностью. The British were different, yes, more civilized, so different. And Gandhi knew that. Британцы гораздо более цивилизованные нации, и он знал это, Ганди знал это. He knew their psychology. И он прекрасно понимал их психологию, их менталитет. Нации, beast, completely beast, yes. Yes, Gandhi, one second, is living. Ну, представьте себе такой трюк с нацистами, которые просто как животные, как бестии какие-то. Это бы он бы не выжил ни секунды, они просто пристрелили его на месте. Потому что они как животные. Okay. Now aphorism 19. Kshamarada says, but when the essential nature of Shuddha Vidya or pure knowledge belonging to this yogi sinks down, then. Вступление Кшамараджа говорит, но когда истинная природа Шудда Видьи или чистого знания, которым наделен этот йог, тонет. So when the yogi loses this consciousness that all is Shiva, yes. То есть когда йог утрачивает это осознание, это осознанность того, что все Шива, это тоже возможно. It's possible. So Maheshwari in Sanskrit for. So Kavargadishu Maheshwarya Dyah Pashumatara. So Maheshwari and other goddesses who have their sphere of influence in Ka group, etc., and are the mothers of the limited beings, become their presiding deities. Махешвари или другие богини с их сферами влияния из группы Ка и так далее, матери всех ограниченных существ, становятся божествами, правящими ими. So, what is this? Что это значит? Kavarga is the group of the five consonant guttural consonant, yes. Kavarga это группа из пяти гортанных согласных. Ka kha ga gha nga, ka kha ga gha nga, ka kha ga gha nga, ka kha ga gha nga. The mother of this group is Maheshwari, is my memory serves me well. И матерью этой группы является Махешвари, если я не ошибаюсь. No, Брахми. Брахми, то есть. Next you have Abarga, the group of vowels. A, I, I, U, U, Ri, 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 A, I, O, Au, Am, Ah. 16 vowels, yes? The presiding deity is Yogishwari, also called Mahalakshmi. Note 1. Следующая группа это гласные, которых всего 16, и ими правит еще одна богиня Йогишвари. The Chavarga palatals is cha cha ja cha nya, cha cha ja cha nya, cha cha ja cha nya.
Cha-cha-cha-cha-nya. The presiding deity is Maheshwari. Над нёбными звуками как раз правит богиня Махешвари. The cerebrals. Та, calling your... Потом your церебральные звуки, там, где закатывается немного язык наверх. Та-та-да-та-на. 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 Five letters. The presiding deity is Kaumari. И над этими буквами, над церебральными звуками правит Kaumari. Dentals. Потом зубные звуки. With the tongue against the back of the teeth. Это там, где язык касается задней части зубов. Та-та-да-та-на. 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 The presiding deity is Vaishnavi. И богиня, которая правит этой группой звуков, является Vaishnavi. Pavarga. Labials. Следующая группа Pavarga — это губные звуки. Pa-pa-ba-pa-ma. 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 The presiding deity is Varahi. И имя правит богиня Варахи. Next, the Yavarga, the semi-vowels. Потом идут полугласные, Yavarga. Half-vowels. Они полугласные, полусогласные. Yara-la-va, Yara-la-va. Yara-la-va, Yara-la-va. The presiding deity is Aindri or Indrarni, the same. Имя правит Aindri или Indrarni. То же самое. Next, the Shavarga. Дальше идет Shavarga. Sibilant and sonant aspirant. Шипящие и придыхательные. Ша-ша-саха, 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 ша-ша-саха. Some author include sha in this sha, another letter in this varga, but you can do it or not. In general, sha is kept separated in another varga, another group. А некоторые авторы также в эту группу добавляют кша, но это можно воспринять так, а можно ее отдельно как бы рассматривать. Часто она отдельно рассматривается. Ша is the union of ka and sa. Ka and sa. Происходит от двух звуков ka и sa. Sa is Sadashiva, the third category. Ka is earth, the last category. Sa это первая категория Sadashiva. All this creates a universe inside the another universe. Yes. А ka это земля, то есть это создает вселенную внутри вселенной. And to be coherent with the thing that I will explain now, I will consider ksha as forming a ninth group, a ninth varga. Для того, чтобы последующее объяснение имело смысл, я все-таки ксha выделю в другую группу отдельную. Саисшива у Садашива. Садашива. Саисадашива, because it's sat. Sat is existing, what exists, and all that exists reposes on Sadashiva. Са это Sadashiva, то есть третья категория, потому что это все, что существует, потому что все, что существует, опирается на Sadashiva, на эту категорию. So when described in Malini Vijaya Tantra, this is explained, yes? This goddess and the groups of letters, yes? Malini Vijaya says, those goddesses become it is said that Shakti or power of the creator of the world is inherent in him. Oh goddess, she changes into the will of that creator when he desires to manifest the universe. Listen how she becomes many, even though
she is one. Говорится, что Шакти или сила создателя мира, присущая ему, о богиня, она становится волей Творца, когда он решает проявить что-либо, например, Вселенную. Послушай, как она становится множественной, хотя она единственная. Шива is telling this to Shakti, yes, Malini Vijaya Tantra. Говорит Шакти в Малини Виджая Тантре. Малини Виджая Тантра is the most sacred tantra to Трика followers, yes. Малини Виджая Тантре — это как раз та тантра, которая наиболее священна для последователей Трики. Now, she is one, Shakti is one, but Shiva will start to describe how she becomes many. Шакти на самом деле одна, единственная, но Шива объясняет, как она становится множественной. She is power of will. То есть она является силой воли. It's only a desire to manifest the universe. И проявление Вселенной происходит за счет этого, за счет ее. By announcing with determination that this knowable or object is like this and not otherwise, she's called power of knowledge in this world. Произнося с уверенностью, что это познанное или объект является таким, а не каким другим, таким образом ее называют силой знания в этом мире. This is Sadashiva Tattva. То есть это Tattva Sadashiva. When she's planning the universe, yes. То есть это тот момент, где она планирует Вселенную. First she desires, next she plans. Планирует Вселенную, это называется силой знания. Сначала она желает, а потом она планирует. Later she will accomplish, she will carry out, yes, her plan. А потом она уже приводит свой план в действие в последующем шаге. In the limited being is different. First, you must have knowledge, previous knowledge. Next, you have the desire. And next you carry out your в ограниченной личности все работает наоборот. Сначала человек обладает знанием, то есть он узнает о чем-то, потом он этого желает, а потом он уже выполняет свой план, как это достичь. Because all the desires in individual are based on previous knowledge. Потому что все желания ограниченной личности основаны на каком-то знании, то есть сначала что-то человек знает, видит, потом это желает. You understand? If you want to develop something new, you have to base your present knowledge on previous knowledge of someone else. Поэтому даже если вы хотите что-то воплотить новое, все равно где-то у вас должно быть знание ранее об этом, то есть где-то до этого вы должны были узнать что-то, а потом развить что-то еще из этого. But in the case of Shakti, the power of God, no, she can have original desires. Но в случае Шакти, в случае силы Бога, она может обладать совершенно новыми желаниями, которых не было до этого. Next. However, when she becomes manifest as let this thing become of such a nature, then by making that thing like that here, she said to be the power of action. Но затем, когда она проявляется в форме того, что пусть эта вещь обладает вот такой природой, пусть она будет наделена такой природой и созидая эту вещь именно таковой, в этом случае она называется силой действия. This is Ishvara Tattva. И это Tattva Ishvara, четвертая. So, she desires Ichha Shakti, power of will. She plans. То есть она становится сначала силой воли, Ichha Shakti, она хочет. She plans Gyana Shakti, power of knowledge. Потом она планирует, становится гьяной шакти, то есть силой знания. She performed the action, yes, that she was planning. Power of action, Kriya Shakti. А потом она уже притворяет свой план в действие, становится Kriya Shakti. Next. Thus, though that very Shakti has two main forms, she undergoes endless changes according to the characteristic of the desired objects. Consequently, this mistress is like a thought gem which yields its possessor all desires. Таким образом, хотя Шакти обладает всего двумя формами, она постоянно претерпевает множественные изменения согласно характеристикам желаемых ей объектов. И затем эта хозяйка становится, эта властительница становится подобна драгоценному камню, который притворяет в жизни все желания
того, кто ей обладает. So, continue explaining the nature of Shakti. И дальше продолжается объяснение природы Шакти. Then, when the mistress firstly assumes the condition of mother, she's divided into two ways, and in 9 ways. And when such a mistress is divided in 50 ways, she becomes a wearer of a garland made out of the 50 letters of the Sanskrit alphabet. И затем эта властительница сначала принимает на себя роль матери, и она делится надвое, потом на 9 частей. И когда эта властительница разделена на 50 частей, она становится тот, кто надевает на себя гирлянду из 50 букв санскритского алфавита. When he becomes the mother, it's because he becomes matrika, yes. Она становится матерью, потому что она становится матрикой. And she starts to delude the limited individual. И тут она уже начинает вводить в заблуждение ограниченную личность. Why? Because she is the glue between the letters. Yes. Почему? Потому что она является связующим веществом между буквами. For example, if I tell you you are a fool, yes, you will take offense at my words. Например, если я назову вас дураком, вы обидитесь, скорее всего, на это. Because you are hearing all the phrase. Потому что вы слышите всю фразу вместе. Because matrika is gluing one letter with another letter. Потому что матрика при этом склеивает одну букву с другой. But if you are beyond matrika, if you are liberated, you will hear only separated letters. Но если вы вне матрики, если вы освобожденная личность, тогда вы услышите только отдельные звуки. You are a fool. You will listen Y, O, U, A, R, etc. Вы услышите фразу как отдельные буквы, из которых она состоит. So you will never know what I'm telling to you. Поэтому вы никогда даже не поймете, что я вам говорю. This is a nirvikalpa understanding. И это такое понимание, которое дает Нирвикальпа. Поскольку у вас нет мыслей, вы не можете понять смысла слов. Because your mind is not operative. Потому что ваш... Спокойно, паса. Yes. Yes. То, что ваш ум выключается. This Nirvikalpa state is usual at first. When you start in yoga or when you are a beginner, it's usual Nirvikalpa state at first. That you cannot understand. И такое состояние нирвикальпа, то есть где мозг просто выключается и перестает обрабатывать информацию, он очень типичен, особенно в новичках. You cannot understand what the other person is telling you, yes. Вы не можете понять, что вам говорят люди. Because you cannot glue the letters. Потому что вы не можете склеить значение этих букв вместе в слово. I remember when I was in university in the 80s, not all the time, but some classes, entire classes, yes. I was like this, but I have no idea what the guy was speaking about. У меня происходило такое, когда я учился в университете. Я мог сидеть, просидеть целую лекцию, и я просто не мог никак понять, что о чем говорит вообще человек. So, like this, I remember this position, like this, yes. Like that. And the guy stared at me, yes, because my face very strange, yes, like this. Я очень пытался сконцентрироваться, и так сидел, и так пытался понять, что он говорит, и он даже смотрел на меня, потому что у меня странное лицо было. Letters and the words. Я не мог никак склеить эти слова и буквы в какой-то смысл. Это было ужасно, потому что я даже не понимал, что происходит. So I thought that I was crazy or something. Я думал, что я схожу с ума. What's happening? So I asked my yoga teacher, and he told me that it's usual, yes, it's the... It's in our tradition, this stage is known as the stage of foolishness. И потом я спросил своего преподавателя йоги, он мне объяснил, что это состояние довольно типичное, и в нашей традиции это называется состояние дурачка. Because your mind is coming to stop little by little, and you are not used to that state. Ваш ум замедляется или как бы приостанавливается, и вы просто не привыкли еще к этому состоянию. So you have no idea. Вам очень тяжело понять, о чем говорит человек. It's terrible state because you cannot understand. Это ужасное состояние, потому что вы просто не можете понять, не способны. Like this, I remember like this. Yes, maybe say focus my attention, but I couldn't. Я очень старался любым путем как-то сфокусироваться и всевозможные менял положение тела, но никак. No idea. Or next, I read entire books, and when I finished the book, I have no idea what
what I was studying during 6 months. No, no jokes, it's real. Потом, например, я читал какие-то очень сложные книги в течение 6 месяцев, я их изучал, и в один момент заканчивал и понимал, что я вообще без понятия, о чем я читал. At that time I decided to abandon chemical engineering. Тогда я решил забросить свое обучение в химии. I was 7 years studying, but not for me. Смотрю книгу, вижу фильм. Русское выражение. I was studying, for example, during 6 months, organic chemistry. Yes. Я, например, в течение 6 месяцев пытался читать материал о органической химии. For an exam. Готовился к экзамену. And every chapter, I thought, oh my God, I understand perfectly. И на каждую главу, когда я заканчивал, я думаю, ну, теперь я все понял точно. When I finished the 2 books, I have no idea what I was studying. Когда я закончил. Когда я закончил прочтение всех этих книг, я понял, что я вообще просто все забыл и понятия. Поэтому я не пошел даже на экзамен. So I decided that not for me, this is the Shiva's will, you know. Я решил, что это не для меня, что это воля Шивы, и он мне говорит, что не нужно это мне. Cannot study. Не могу даже заниматься. 6 months, every day studying and studying, I couldn't remember anything. В течение 6 месяцев каждый день учился, готовился, и в результате. The only thing I remember, the only thing I remember that the Benzen, you know Benzen, the Benzen that is a hexagon. Someone know chemistry here? Кто не знает химию, такой восьмигранник Бенсен. The Benzen is an hexagon, but has two allotropic forms, yes. That hexagon, like a boat or like a chair. То есть он может принять 2 формы, либо в виде стула, либо в виде лодки. It's the only thing that I remember. Это единственное, что я помню из всего этого. Of the 2 books, was horrible. Well, okay. So first she's 2. She's a mother. Next she's divided in 2 ways: vowels and consonants. То есть сначала она принимает форму матери и делится на 2 части, это гласные и согласные. And in nine ways, yes, all these vargas I was talking about before. Потом она делится на 9 частей, все эти варги, о которых я говорил. Vowels, guttural, palatal, cerebral. Гласные, dentals, горловые звуки, зубные. Labials, semivowel. Полугласные, полусогласные, шипящие. Sibilants and sonant aspirate and ksha. Предыкательные и ксха. 9 groups. Всего 9 групп. And when such a mistress is divided in 50 ways, 50 letters, yes. И когда эта властительница делится на 50, she becomes a wearer of a garland. Тогда она становится тот, кто надевает гирлянду. Because the alphabet in Sanskrit is Varnamala, the garland of letters. Потому что санскритский алфавит называется Варнамала, то есть гирлянда из 50 букв. This is the translation for alphabet. То есть сам алфавит, он имеет вот это слово, обозначающее алфавит, имеет такую интерпретацию. And with a division consisting of bija and yoni, vowels and consonant, she appears in 2 ways. И при разделении, которое состоит из бидже и йони, то есть из согласных и гласных, она является 2 путями. Bija is the seed. Bija yoni это семя. Is the womb. А йони это чрево. A consonant by itself you cannot pronounce it, yes. Except in Russian. Согласную само по себе вы не сможете на санскрите произнести. В русском языке есть отдельное произношение согласных. В Москве. В Москве. But it's difficult, because no vowel. Но без гласной, согласную очень тяжело произнести. Например, в Москве, где идут подряд одни... But if you add a vowel, va, okay. Где идут подряд одни согласные, очень трудно их произносить. Лучше, когда добавляется гласная, потому что добавляется семя. Consonants are inferior. На самом деле согласные они ниже рангом, чем гласные. They are swara tantra. Tantra means depend. They depend on swara, on vowels. Они swara tantra. Tantra это зависимость, то есть они зависят от гласных. And vowels are swara tantra. They depend on themselves. А гласные являются swara tantra, то есть зависят сами от себя, то есть не от кого-то. You can pronounce a vowel without a consonant. Потому что гласную без согласной можно очень комфортно произнести, например, а или и. No problem. So the vowels are
related to higher states of consciousness. И поэтому гласные соотносятся с более возвышенными состояниями сознания. And the consonants to what? А согласные – какашка. Какашка. So, the vowels are considered as bija or seed, with ka, etc. She's said to be yoni or womb. That is, the consonants are regarded as yoni. Therefore, according to the division of the vargas or group of letters, she appears in 9 ways. Гласные считаются биджа или семенем и содержит ка, и поэтому она называется йони или чрево. А этим чревом являются согласные, и поэтому согласно разделению на эти 9 групп, она проявляется 9 образами. It's what I was explaining before. Это то, что я объяснял до этого. And according to the in this context, bija vowel and yoni consonant are called Shiva and Shakti. With the division into 8 groups of letters, there is a group of 8 deities, such as Maheshwari, etc. Indeed. И в этом контексте бижа, то есть гласная, и йони, согласная, называются Шиво и Шакти. И при таком разделении 8 групп букв есть, также появляется 8 богинь, которые отвечают за каждую из этих групп, такие как Махешвари и другие. And according to the letter by letter division, she shines as 50 rays, namely, she appears as the 50 letters of the Sanskrit alphabet, in her being the indicator of the Rudras, whose number amounts to that 50, she is established in that number. И согласно делению, по буквенному делению, она сияет как 50 лучей, то есть она является 50 буквами санскритского алфавита и является показателем рудр, которых столько же, то есть 50, и она укореняется в этом числе. These rudras are 50. Why does it say suddenly 8 groups here? Isn't it 9? Into 8 groups. Yes. Before it was 9, or was 9? Yeah, that's what in the note I made clear that Christ included sometimes into the sibilants and so on. And the rudras are the liberated beings that are carried out the acts of this manifestation, maintenance, and dissolution of the universe. А рудры — это освобожденные сущности, которые выполняют действия, такие как проявление, поддержание и разрушение вселенной. There are 50 rudras. И всего их вместе 50. But sometimes, as this is a reflection, the rudras are really 100. But for another occasion, no. Но поскольку это всего лишь является отражением, на самом деле их 100. Но я это потом объясню. Enough with 50. Пока нам 50 хватит. Вакшамаса continue to explain the same things. So with the penetration, okay. So this matrika generates all these stages in this state of consciousness by gluing letters and forming words and next sentences and entire books and entire discourses, etc. Таким образом, матрика, и так как она является этим клеем, который склеивает смысл букв, а потом предложений и так далее, до целых книг и всевозможного объема речей. All this is populated with matrika, yes. И все это наделено матрикой. То есть все это является ее изобретением, ее проявлением. And these words generate many emotions, yes, joy, fear. И также эти слова заставляют появляться разные эмоции, как страх, привязанность, aversion, etc. Отвращение и так далее. When you understand that matrika, that mother is really I consciousness, and is your shakti, your own the power of your own self, you are liberated from that matrika.
Когда вы осознаете, что эта матрика является всего лишь вашей шахте, то есть вашей силой, силой сознания, тогда вы освободитесь от нее, от ее влияния. Now, 5 minutes for a little break, yes? 5 минут перерыв. Because I have to explain 26 more aphorisms in the remaining part. Мне придется объяснить еще 26 афоризмов оставшихся. I will do it. Я это сделаю. I will do it. А рудра непроявленная, вот она когда... Вопросы после перерыва. Потом, да. Сейчас надо отдыхать. Переведите дух. Take a rest now. Stop the camera. Maharaja explains how to keep this Shuddha Vidya, yes, constantly emerge and never disappearing. Шри Маараджа объясняет, как поддерживать это осознание, эту Шуддху Видью, то есть как сделать так, чтобы она не исчезала. He says, because it's in this way. Because even someone who has attained the supreme principle can still be deluded by such deities. Therefore, the yogi should so be attentive and careful under all circumstances, so that the essential nature of pure knowledge acquired by him does not disappear. Shiva, the author of the Shiva Sutras, said so. В связи с тем, что даже тот, кто достиг высшего принципа, все еще может быть одурачен этими богинями, этот йог должен всегда быть крайне внимателен во всех ситуациях и постоянно фокусировать свое внимание на неизменной природе чистого знания, для того, чтобы оно в нем не исчезло. И Шива, автор Шива Сутры, говорит следующее. Тришу чатуртам тайлават асейчен. The four steps of consciousness, chaturtham, or turiya is the same, which is a witness, should be poured like a continuous flow of oil into the other three, that is, in waking, dreaming, and deep sleep. Четвертое состояние сознания, которое является свидетелем, то есть турия, должно наливаться как масло в другие три, то есть бодрствование, сон и глубокий сон. So you have to, when you acquire Shuddha Vidya, when you acquire this that bliss, yes, that state of considering all as Shiva, that attitude, you have to pour that state, that bliss, into all the other three ordinary states of consciousness. То есть когда вы достигаете этого блаженства, этого осознания, видения того, что все является Шивой, вы должны как бы наливать это осознание так, чтобы оно проникало в остальные три состояния сознания. This state is at the beginning of the state of consciousness, of waking, or dreaming, or deep sleep. And this state is also at the end of those three states of consciousness. То есть обычно это четвертое состояние сознания, оно присутствует только в начале или в конце каждого из других состояний сознания. You have to spread that state, that bliss that you feel when you wake up, for example, yes, into the middle, into wakefulness, in the middle of wakefulness. Ваша задача как бы растянуть, распространить это состояние, которое вы ощущаете в начале, например, пробуждения, когда вы только встаете, так чтобы оно длилось, распространялось на все состояние сознания, не было только в начале или только в конце. How, for example, discerning the source of the movement of these senses, yes? То есть как это можно сделать? Один из методов – это постоянное развлечение источника всех наших ощущений. When you meditate on the source of these senses, yes? Да, мы медитируем на источник всех наших чувств. Bliss returns. Тогда блаженство возвращается к нам. Now it's returning, and you pour that bliss into this state of consciousness.
вообще. Когда он возвращается, вы как бы наливаете это состояние в то состояние сознания, в котором вы находитесь. Таила ват. Ват is like таила, like oil, yes, like a flow of oil, yes. Как масло, как поток масла. So these three states of consciousness are like a sword. Like a sword? Sword. Эти три состояния сознания подобны сабле. Сабля. Sword. Sabre is another thing in Spanish. A sword. And the sheath of the sheath of this sword is turia. Чехлом этой сабли является турия. So you must sheath your sword, yes, into this turiya, into this fourth state of consciousness. То есть это значит, что вы должны вложить шпагу в ее соответственный чехол. It's an analogy. То есть это как метафора. In practice, this is so difficult to do that it's crazy. На самом деле, на практике это настолько сложно, что вы сойдете с ума. Why? Why? Почему? Какашка, yes. Из-за какашки. So all the time. So you are trying to do that and какашка appear, yes. Как только вы собираетесь это сделать, тут же появляется какашка. You watch TV and the bad news again, yes. So. Вы смотрите телевизор, и вдруг возникают плохие новости. That. So your attention is diverted from Shibaga. И это опять отвлекает вас от Шибы. So on TV you are it's announced that the dollar now will be 200 rubles, you understand? So по телевизору объявляют, что теперь курс доллара будет 200 рублей. You understand? So you again you lose Shuddhavidya. И вы тут же утрачиваете Шуддхавидью. But if you don't pay attention to Какашка and you continue, you have a firm grip on that state on your you are completely intent on pouring turiya, the fourth state of consciousness, into the other three states, you will be successful. Но если вы очень намеренно не отвлекаться и делаете все возможное, чтобы удержать свое внимание и продолжать вливать турию во все свои состояния сознания, тогда у вас получится. In the introduction to the next aphorism, Кшемараджа said, вступление к следующему афоризму 21-му Кшемараджа говорит. Regarding this, that is in respect to impregnating the three ordinary states of turiya, the four states of consciousness, Шива said the means. Вступление к афоризму гласит, что в отношении распространения турии во всех трех остальных сознаниях Шива говорит следующее. Magna Swachitena Pravishet. One should enter that fourth state of consciousness by being immersed into it with one's own mind, which must be devoid of any thought, obviously. Следует входить в это состояние сознания, погружаясь в него умом, который должен быть свободен от мысли, естественно. So magna, yes, completely immersed into the fourth state of consciousness. Полностью погружен, поглощен четвертым состоянием сознания. You should enter pravishet with your own mind, yes, your mind that is without any thought. Вы должны войти своим умом каким, который свободен от мыслей. You must enter in that state of consciousness. Вы должны войти в это состояние сознания. In Netra Tantra, it's declared, beginning with. В Netra Tantra говорится по этому поводу. By leaving the gross condition of prana, etc., and then by abandoning even the inner subtle pranayama, the supreme vibration who is beyond the subtle pranayama is obtained from that, from abandoning gross and subtle pranayamas. Отрекаясь от грубого состояния прарны и даже тонкого состояния прарнаямы,
наивысшая вибрация достигается таким образом. Таким образом достигается наивысшая вибрация. Шемараджа explained this stanza in Netra Tantra in his commentary, Netra Dhyota. И Шемараджа поясняет эту станцию, эту строфу из Netra Tantra в своем комментарии к ней. He said, Prarnadau prarnapana samaneshu yah stulo recha kapura kadir bhava swabhava stantyaktva ujitva ateti etat stula prarnaya mantara bhavi sukshma sukshma mantara miti madhyapathena rechana chamana dirupam chattam tyaktva yato yasmat sukshma Мапьятитан парамамити прарнадья чит спурататма спанданам лабьяти. Now she will translate. Сейчас я переведу. The expression прарнадхи стула бхаванам ту тяктуа means. Это выражение значит? Тяктуа, abandoning. То есть покинуть, отбросить. By leaving or abandoning the gross bhava, condition state, отбросив грубое состояние бхава, which consists of exhalation, inhalation, etc., которое состоит из выдоха, вдоха и так далее. This is the gross pranayama. То есть это имеется в виду грубый уровень пранаямы. And it's focused on prana, etc., that is on prana, apana, and samana. When you retain is samana. И когда фокус смещается на прану, то есть то, что состоит из прарны, апаны и саманы. Прарна, exhalation. Прарна – это выдох. Апана – inhalation. Апана – это вдох. И самана – это удержание, удержка. Mm-hmm. Задержка дыхания. You have to abandon that. То есть нужно отречься от всего этого. The phrase sukshma matantaran means and then by abandoning the inner subtle pranayama that takes place immediately after this gross pranayama and whose nature is exhalation, absorption, etc. through the middle path, that is sushumna. И затем происходит отрицание или как бы отречение от а также от тонкого уровня пранаямы, после грубого уровня пранаямы, природы которой является выдох, поглощение и распределение энергии, и выход в средний канал, в сушумну. You start with gross pranayama, yes, practicing, focusing your attention on chakra, yes. То есть начинаете сначала с грубого уровня пранаямы, например, практика чакродхи. Then you start to experience that сушумна is activated, yes, absorption. Потом вы начинаете ощущать, что активируется сушумна, то есть происходит поглощение этой энергии. And kundalini is arising. И кундалини начинает подниматься. You must abandon that. И от этого тоже надо отречься. So kundalini udana is transformed into power of knowledge in jnana, into jnana shakti. И тогда кундалини, то есть удана, трансформируется, превращается в jnana shakti, то есть силу знания. А потом превращается shakti, yes, when reaches shakti. В чистую шакти, в спанду. Is it the mean? Вот это, об этом здесь и говорится. Yatas. Yatas is потому что in Russian. Yatas. Yatas, потому что. That is from which, in this case from which or because, from abandoning gross and subtle pranayamas, the supreme vibration or spanda, which is even beyond the subtle pranayama, hence it is supreme, and whose essential nature is spurata or consciousness located immediately before the vital energy, prana is obtained. И из-за этого, после того, как вы покидаете грубый и тонкий уровень пранаямы, выходите за его пределы, вы достигаете высшей вибрации, спанды, которая находится вне или выше даже тонкой пранаямы. И поэтому она Всевышняя, она выше их всех. И ее естественной природой является спурата или сознание, которое находится сразу же перед жизненной энергией прарной. Спурата и шакти. Спурата и шакти. It's what I was explaining before.
power of knowledge, udana, power of knowledge, next shakti, spanda, yes. Это то, о чем я говорил вчера. Сначала, когда поднимается кундалини, потом она переходит в силу знания, а потом уже в чистую форму спанды. So that was explained in the stanza 12 of the chapter 8 of Netra Tantra. Это объясняется в Netra Tantra также в 12-й. And at the end of the stanza 14 in Netra Tantra, in that chapter, Shiva tells. Шива говорит в конце 14-го афоризма в Netra Tantra. One enters the supreme state with his own mind as that, that is, namely as a knower. И такой йог входит в высшее состояние своим собственным умом. То есть умом знающего субъекта. Шималач explained this in this way. Pravishet dhamma paramam tat sva chitasa. Как Шимараджа поясняет это таким образом. One enters the supreme state with his own mind as that, as a knower. Yes, but there is no two. То есть он поясняет опять эту фразу. Такой йог входит в высшее состояние своим собственным умом, в состояние объекта, субъекта, как субъект. That is as a witness, yes. То есть как свидетель, наблюдатель. Таким образом вы развиваете сознание свидетеля, наблюдателя. Why are you doing all this for to keep the state of Shiva with you all the time? Для чего это нужно? Для как раз того поддержания, осознания Шивы, постоянного поддержания. You will have to fight. И для этого придется бороться. In Swachanda Tantra, again, in stanza 437 of the chapter 4, Shiva states, Свачанда Тантри в 437 афоризме 4 главы Шива говорит. Свачанда Тантра и Малини Виджая Тантра are the most important tantras, yes, in Трика tradition. Свачанда Тантра и Малини Виджая Тантра это две основные, самые святые и почитаемые книги. И поэтому Кшимараджа постоянно цитирует их. By abandoning all mental activity, the yogi should become united with Shiva, with the touch of an awareness without any thoughts. Then the limited individual, being liberated from the ocean of transmigratory existence, that is misery, attains the state of Shiva. Только покидая всю умственную активность, всю умственную деятельность, йог единица с Шивой и обладает небольшим сознанием происходящего вокруг него, но без каких-либо мыслей. И таким образом ограниченная личность освобождается от океана приходящего существования, который является большим несчастьем, и достигает состояния Шивы. He should become united with Shiva with a touch of awareness, of an awareness without any thought. Yes, Bodha Rupair. То есть он должен прийти в состояние единения с Шивой, в таком безмысленном состоянии, но при этом присутствует небольшое, как бы небольшая осознанность происходящего. This is not my invention, but the Кшимараджа commentary on Netra Tantra, yes. Это не я так говорю, а это говорит Кшимараджа в своем комментарии Netra Tantra. Note 3. Bodha Rupernethi Avikalpa Sambit Sparshe Naiva. The expression Bodha Ruperna, yes, in Swachanda Tantra means with a touch of awareness, without any thoughts. Bodha Ruperna — это как раз то выражение, которое значит, что безмысленное состояние с небольшим осознанием происходящего. With a touch, sparshena, of an awareness, sambit. This awareness is avikalpa, without any thought. То есть здесь это небольшая осознанность, о которой говорится, такое очень толика осознанности, осознание происходящего, но при этом никаких мыслей не возникает по этому поводу. То есть это все равно безмысленное состояние.
Now, introduction to the aphorism 22. Вступление к 22-му афоризму. Thus, in the case of this yogi who has entered the supreme state, when there is a spreading out manifestation again due to the essential nature of reality, then. И таким образом для того йога, кто вошел в высшее состояние, происходит распределение этого проявления из-за сущностной природы реальности. Prarana, samachari, samadarshanam. When a slow but firm spreading out of the yogi's vital energy occurs, there is equable vision. That is, the yogi realizes unity underlying all. Когда происходит медленное, но устойчивое распространение жизненной энергии йога, наступает ровное видение, то есть йог осознает единство всего. Шамарадж explain, of the yogi's vital energy means of this which is has been consecrated by the fragrance of Shakti, who is the highest purata Shakti or gleaming eye consciousness. В месте, где говорится, что о жизненной энергии йога, подразумевается, что это то, что было освящено ароматом Шакти, который является высшей спуратой или блистающим сознанием Я. In the aphorism, the term samachare, that is the locative case singular of samachara, the prefix sam in samachare implies samyak, derived from samyanj, or by the force of a firm hold onto the inner self, in whom all the knots are open and tied. В этом афоризме появляется термин самачаре, и это местный падеж единственного числа от слова самачара. И здесь приставка сам значит силой такого очень сильного удержания, то есть когда мы хватаемся за высшее я, и открываются все узлы, развязываются все узлы. The knots are Brahma Granthi, Vishnu Granthi and Rudra Granthi. То есть это узлы Брахмы, Вишну и Рудры. Brahma Granthi in Muladhara Chakra is a physical knot. Brahma Granthi, он находится в Muladhara Chakra, и это на самом деле физическое понятие. Vishnu Granthi in Anahata Chakra is a emotional knot. Vishnu Granthi это тот узел, который находится в сердечном центре, это эмоциональный узел, узел эмоций. Rudra Granthi in Agya Chakra is a spiritual knot. Rudra Granthi это тот узел, который находится в интеллекте, это как духовное понятие. When the guru gives Shaktipata, he opens this Granthi. И когда гуру дает Шактипату, он как раз открывает этот узел. So when Kundalini reached this point, she has the way open for her. Yes. Поэтому когда Кундалини доходит до этого места, ей уже открыта дорога. And she can advance from here to here. И дальше она может продвигаться уже вверх. Еще this выше. Portion is known as the Siddha path. И вот этот отрезок известен как путь Сиддхи. The path of the perfected beings. То есть это путь идеального существа. There are other chakras in the middle, yes. Там между ними еще есть дополнительные чакры. The term sama in samadarshanam points out this which appears uniformly as a mass of consciousness, that is Shiva and bliss, that is Shakti. Термин сама в слове самадарщанам наводит на ту мысль, что то есть, значит то, что это то, что является единой массой сознания, то есть Шивой, и блаженством, то есть Шакти. I'm making my translator sweat. Я потею от этого перевода. It's on purpose. I'm a bad person. Просто плохой человек, я специально учу. When I become very scholarly, it's because I'm a bad person. Да, я начинаю быть особенно заумным, это потому что я плохо себя веду. Finally, darshana means awareness. Darshana значит осознание. So according to the sense of the words, which was explained in detail,
Samadarshana, or awareness which perceives all uniformly as a mass of consciousness and bliss, that is, an equable vision, takes place in this yogi under all circumstances, namely, in all the states of consciousness, since they are fully permeated by Turiya, or the fourth state. This is the meaning. Таким образом, самадаршана, или сознание, которое воспринимает все как единую массу сознания и блаженства, это и есть вот это ровное видение всего, равное видение всего. И оно происходит в этом йоге во всех ситуациях, всегда. И также все его состояния сознания проникаются турией, то есть турия распространяется во все его состояния сознания. So the key is all the time to see all as one, as Shiva. This is the key. Ключ заключается в том, чтобы всегда видеть все единым, то есть все как Шива. All the time. Постоянно в этом цели. In Ananda Bhairava scripture. В Ананда Бхайраве в еще одном писании. You read. Говорится. Having abandoned the customary practices, one should resort to non-dualism, which gives liberation. Покинув свою обычную деятельность. Йог должен опираться на недвойственность, которая дарует освобождение. He beholds equally all the gods and also the castes, stages of life, etc. Он созерцает абсолютно одинаково как богов, так и касты, так и стадии жизни и все остальное. All the things that are prescribed in the Vedas, yes, stages of life, caste, all that he sees with equanimity. Это все то, о чем говорится в Ведах, то есть касты, периоды жизни и так далее, все, что описывается в Ведах. Он должен смотреть на это все как на единое, как на одинаковое. He sees all the things with equanimity. He's free from all bonds. Он видит все едино, и поэтому он свободен от всяческих оков. Now introduction to the aphorism 23. Вступление к 23-му афоризму. However, when this yogi does not thus enter the state beyond Turiya or fourth state, that is Turiya Tita, also called Turiya Tita, the highest state, which is attainable through the intensity of the firm grip of his attention to the inner Turiya, but does rather continue feeling quite contented merely with the chamatkara, delightful of astonishment of Turiya, perceived at the initial and the final points of wakefulness, dreaming and deep sleep, then in his case... Тем не менее, когда йог не таким образом не выходит за пределы состояния Тури, то есть четвертого состояния, не выходит в Тури Титу, то есть это самое наивысшее состояние, и... просто доволен, довольствуется вот этим восторгом, который он испытывает во время Турии, и который присутствует в нем в начале и конце каждого состояния сознания, то есть бодрствования, сна и глубокого сна. Тогда в его случае... So, Turiya Tita is beyond Turiya. Turiya is bliss. Турия – это блаженство, а Турия Тита – это то, что вне, то, что выше Турия. Турия Тита – is freedom. Турия Тита – это уже свобода. Турия – is vibrating bliss, yes. А Турия – это вибрирующее блаженство. Турия Тита – is peace beyond human understanding. А Турия Тита – это такое спокойствие, которое вне человеческого понимания. So, if the yogi is quite contented only with Turiya, with bliss, and he doesn't experience Turiya Tita, he's not liberating while living. И если йог довольствуется Турией, и он не доходит до стадии Турия-Тита, тогда он не освобожден при жизни. You must experience Турия-Тита at least one time, yes, in your lifetime. Вы должны испытать Турия-Титу хотя бы один раз на какое-то мгновение в своей жизни, чтобы completely liberated. Чтобы получить полное освобождение. Next you will continue in Turiya, the reminder of your life. А потом вы просто продолжите в состоянии Турии до конца вашей физической жизни. А потом, когда вы отбросите тело, покинете тело, тогда вы уже вернетесь в состояние Турия-Тита. Why not Turiya-Tita all the time? Because your body will die, yes. Почему вы не можете быть в Турия-Тите постоянно? Потому что ваше тело просто умрет, оно не выживет. Because Turiya-Tita is all the bliss
in one place. All the possible bliss in one place. Потому что туритита это просто все возможное блаженство, которое только есть в одной точке сконцентрированное. Can you imagine all the possible bliss in one place? Вы можете себе такое представить в вашем теле такую that концентрацию? Оно просто отмирает, оно не выдерживает. Cannot tolerate only for a few seconds. Это может тело выдержать всего лишь на долю секунды, пару секунд максимум. In туритита you experience peace beyond human understanding. И во время туритита вы испытываете такое спокойствие, которое просто недосягаемо человеческому пониманию. You feel as if a heavy burden is removed from your back. Yes. Вы чувствуете, как будто с вашей спины упал невероятный груз, как будто вы освободились от очень тяжелого груза. Because the agitation is completely stopped. Это из-за того, что волнение ума полностью остановлено. Story like Shiva and Turitita is like Paramashiva. Paramashiva, Turitita is Paramashiva. Turi is Shiva, it's your essential nature. Mm-hmm. Turitita is Paramashiva. You need to experience Turitita at least one time to be a Jivan Mukta, liberated while living. Хотела подтвердить, Тури это как Шива, состояние Шивы, пребывание в состоянии Шивы, а Турита это, соответственно, Парамашива. Парамашиву надо испытать раз в жизни, хотя бы на несколько секунд до освобождения. If you don't continue with your effort to attain Turiyatita and you only remain in bliss, yes, like this, like a hippie, okay. So in that case, Madhye Vara Prasavaha. То есть если вы довольствуетесь Турией, как хиппи, ходите, как бы тащитесь постоянно, то не пытайтесь выйти за пределы этого. Turiya. То есть это как своего рода такая... And you don't experience Turiyatita at least one time, so only Turiya. So there is a possibility of that in the middle, in the intervening stage, in the middle of the state of consciousness, in wakefulness, in the middle of dreaming, in the middle of deep sleep, there will be generation, prasava, of inferior mental states. И тогда в этом случае может произойти то, что посреди состояния сознания, то есть не в начале его или в конце, производятся низкие ментальные состояния, низкие состояния ума. So, какашка again, yes, attacking. So. Значит, что вас атакует какашка опять? So, абара, какашка, yes, inferior. То, что низкие состояния. So, you need to experience Turiya next to advance to Turiyatita. То есть даже когда вы уже испытали на себя Турию, надо продолжать двигаться к Турия-Тите. How do you do that? You have to, by the intensity of Turiya, you have to increase the intensity of bliss. Как это можно сделать? Everything. Можно добиться увеличением напора Турии, то есть увеличением напора этого блаженства, силы блаженства. For example, when you experience Turiya for the first time, you are in the state that I am now. Yes? This is Turiya. I feel bliss. Когда вы испытываете блаженство Турии в первый раз, вы примерно так себя ощущаете, вот как я сейчас. But there is a special movement with the nostrils. Происходит такое особенное движение в ноздрях. So I increase bliss more and more. Я начинаю увеличивать блаженство. And increase. More voltage, more voltage. And you continue to do this for hours and hours. И вы продолжаете таким образом накалять как бы. I practiced for 8 hours, I remember. И я помню, что я вот в течение 8 часов так сидел и практиковался. You did 8 months. Yes. И это все равно заняло 8 месяцев. I received Turiya, the capacity to enter into Turiya, yes, to like Tailabad, to pour Turiya like a flow of oil into wakefulness. So at that time I started to make more efforts, yes, to increase. The bliss of Turiya. То есть, когда я достиг этой стадии, когда я смог уже как бы проливать свое состояние Турии во все остальные состояния сознания, я наоборот еще прибавил жару, то есть я начал еще больше практиковаться и пытаться увеличить этот напор, прикладывал еще больше усилия. You will feel that as if your head is completely explodes. Конечно, вы почувствуете, yes, что ваша голова просто взрывается. Because Sahasrara is completely Udita, completely active. Потому что Асахасрара в этот момент очень активна, полностью активирована. One day after doing this for some time, in my case 8 months, depends on the person, yes, 8 days, 8 months, 8 years, I don't know.
И в какой-то прекрасный момент после всех этих усилий, это может занять и годы, и месяцы, в моем случае занял 8 месяцев. И однажды вы испытаете туриатиту. When you do this in Turia, when you increase bliss, it's like as if you were going in a rocket, yes, to the outer space. И когда вы занимаетесь этим, когда вы пытаетесь увеличить напор блаженства, это как будто как лететь в ракете в открытый космос. Because you feel vibrant bliss. Потому что вы ощущаете такое вибрирующее блаженство, оно трясет от этого. Это шакти. Туриатита это парамашива, то есть это наоборот очень спокойное, умиротворенное состояние. It's like zero gravity. Это как будто на вас не действует сила притяжения больше. So when you attain Turiatita, it's like astronaut, yes? In a rocket and next. Это как космонавт, вы летите с большой тряской в ракете, взмываете вверх, а потом, когда достигаете Парамашивы, вы просто как расслабляетесь, и на вас перестают действовать все эти силы. In the process of ascending to Turiatita, yes, by intensifying Turia. В процессе достижения Туриатиты, когда вы начинаете накалять Турию, you will hear voices, вы услышите какие-то голоса, you, yes. Они будут вас звать. From here, from Sahasrara. Сверху Сахасрары. Calling you. Fire, light. Это может быть огонь и свет. Because you are entering fully in the kingdom of God. Потому что вы входите в Царство Божье. And next, nothing, pure consciousness. А потом не будет ничего, будет просто чистое абсолютное сознание и Туриатита. And you will see your mouth. But not your this mouth, another mouth, yes. You will see Parabhag. As a metallic mouth. I cannot describe it. Вы видите свой рот, но нет, это рот, это рот Паравах, такой металлический отдельный рот. And that mouth speaks, yes. It's your mouth, but not your common mouth. И это будет как бы ваш рот, но и в то же время не ваш, не обычный ваш рот. And you move into a universe, but it's not this universe. И вы начинаете передвигаться по вселенной, но не по этой вселенной. Парамашивас universe. А это вселенная Парамашивы. You feel this peace that is beyond human understanding. Вы испытаете такую умиротворенность, которая просто вне недосягаемого человеческого понимания. And you don't want to return. Конечно, вы не хотите возвращаться в какашку из этого состояния. But you can die at that time, or you can return. И в этот момент вы либо умрете, либо вернетесь. If you die, you are a videha mukta. Если вы умрете, вы станете videha mukta. One who abandoned the body, the deha. Separation значит, from the body. Отделение. Тот, кто отделился от тела, when покинул тело. He attained liberation, при достижении yes. освобождения мукти. And the other guy that was unfortunate enough, yes, and retained the body, is Jivan Mukta. Тот, кому меньше повезло, и кто все-таки вернется в тело, тот называется Jivan Mukta. Jivan come from Jivat. Jivat means one has his life. Jivan происходит от слова jiva, то есть тот, кто обладает жизнью. One who is alive. One who is alive is Jivat. And тот, кто жив. Mukta is liberated. А мукта значит освобожденный. So liberated while living. Освобожденный при жизни. Liberated while you retain a living body. Освобожденный при том, что тело продолжает жить. То есть оно сохраняется. So you increase bliss, moving your nostrils, yes, and with your breathing. Вы можете увеличивать напор блаженства с помощью дыхания. And one day this explode. И в один момент ваша сахасрара просто взорвется. And you appear in the Paramahansa universe, yes, all of a sudden. И вы обнаружите, что вы находитесь во вселенной Парама. And when you return to the body, sometimes you fail the airport, yes. You land on another airport. Когда вы возвращаетесь в тело, вы можете нечаянно приземлиться не в том аэропорту. You land, for example, I landed on the screen of my computer. Например, я однажды приземлился на экран компьютера. So I was inside the computer, yes, looking at my body that was meditating. И я просто смотрел изнутри этого экрана на свое тело. Bad airport. То есть я не в тот аэропорт приземлился. Wrong airport. Next, I had to jump to the body again. И потом мне пришлось
перепрыгнуть в тело. It was very strange night. Very strange. Это так очень странный опыт, странное ощущение. And in the morning, my mother, I was like this in the morning because I was completely shocked by the experience. И утром меня просто трясло, я был поражен этим опытом. Because I was overnight in that state. Потому что я strange state. Находился. And in the morning, was winter. Всю ночь в этом состоянии очень странно. My mother asked me at that time, what happened to you? Меня мать спросила, что случилось. Nothing, mine cold. Я сказал, ничего, просто замерз. Next, I told her, I attained final liberation. Next, one or two days after, and she told me, you are crazy. Я помню, что через пару дней я ей сказал, что я достиг окончательного освобождения. Она сказала, ты сумасшедший. You have a good imagination. Сказала, у тебя очень прекрасное воображение. Poor mother. Бедная мама. And have a good imagination with all the Lord there. Прекрасное воображение, которое наполнено Господом. And so, if you don't go for Turiatita and you remain only in Turia, yes? То есть, если вы не продвигаетесь дальше в Туриатиту, вы остаетесь в Турии. There is the possibility to fall down. Есть возможность падения, вероятность падения. On the submergence of the pure knowledge, should be there is appearance of mental modifications like in a dream, arising because of it. That is, arising because of the previous submergence of the pure knowledge. Second chapter of 10. Then aphorism of the second chapter of Shiva Sutta. Okay. The previous seminar. Это цитируется из второго раздела, десятый афоризм Шива Сутр, который мы уже проходили. Когда исчезает чистое знание, появляются умственные модификации, то есть умственное волнение, как во сне, происходящее из собственно исчезновения чистого знания. In Malini Vijaya Tantra, this state of falling down is also described very clearly. Также объясняется это состояние падения в Малини Виджая Тантре. However, to the one who does not stay attentive, even when he achieves merely latent impressions generating limited supernatural powers, the Vinayakas, a certain kind of demons, urge and impel to transient enjoyments. Therefore, by means of his desire for reaching the highest reality, such a yogi should not get in close contact with those transient enjoyments. Тем не менее, для того, кто не, для того, кто перестает фокусироваться на этом достижении, его начнут отвлекать всякие побочные видения, определенные ограниченные силы, винаякость, то есть абсолютно... Сейчас. Certain kind of demons. Язык закрылся просто. Это определенный вид демонов, то есть начнут атаковать и соблазнять определенный вид демонов, которые начнут его соблазнять на вот эти наслаждения. И поэтому тот, кто действительно желает достижения высшей реальности, должен избегать таких приходящих наслаждений. What is this enjoyment? For example, nymphas, I don't know in English. Nymphas. Nymphas appear before you. То есть, например, перед вами могут появиться нимфы. If you are a man, obviously. Если вы мужчина. Or nymphos, I don't know. Или нимфы мужского рода, если вы женщина. So you touch them and you are completely, yes. Or a special taste in your mouth, yes, you feel. So you are distracted by all those enjoyments, yes, generated by the vinayakas. Или, например, вы можете почувствовать различные вкусы во рту, которые будут вас отвлекать. Все это есть производная виньяяк этих. You have to abandon that. То есть нужно также от этого отказаться. Continue to Turiatita. И продолжать идти в направлении Туриатиты. After Turiatita, you descend again back to
to Turiya. После Турититы вы опять спускаетесь обратно в Турию. And you have to stabilize that state. И там нужно уже стабилизироваться в этом состоянии. I needed 3 months to stabilize the state. Для того, чтобы мне укорениться в этом состоянии, мне потребовалось 3 месяца еще. And I had to meditate for 14 hours every day. И мне приходилось медитировать в течение 14 часов каждый день. So it was a terrible stage of my life. Поэтому это была ужасная стадия моей жизни. All the night, yes, without sleeping. Поэтому я не спала, а медитировала всю ночь. In the morning, my mother telling me, yes, you are more crazy, you are crazy than before. Каждое утро мне мама говорила, что ты сегодня еще более сумасшедший, чем раньше. During stabilization of in Turiya after Turiyatita, you experience, for example, strange things. For example, your sat nature completely. Sat existence, your complete existence. То есть во время этой стабилизации вы можете испытать очень разные вещи, ощущения. Например, ваше существование, вы полностью это поймете. То есть единственное, что будет приходить вам в голову, это я есть, я есть. You cannot think about anything else. Вы больше не сможете думать ни о чем другом. All permeated by existence, by То есть все будет насыщено, наполнено сад, то есть существованием. After all that craziness, yes, you are stable. И после этого вы уже укоренитесь в Турии, то есть вы стабилизируетесь. И тогда вы сможете уже вызывать Турию, блаженство своей собственной воли. And after all those tremendous efforts, you put Turiya into the garage, yes, like a car, and после you всего, never use it. После всего этого вы просто задвинете Турию, уберете ее в гараж, как машину, не будете ей пользоваться больше. Which is a paradox. Парадоксом. Because all those efforts to gain access to Turiya, Turiyatita, in the end you abandon that and put all that into a garage. What's that? Казалось бы, после таких невероятных усилий для того, чтобы достичь Турии, Турититы, и вы просто Турию запираете в гараж. Зачем? I only used this will to generate Turiya in the seminars, not at home for never. Пользуюсь этой возможностью произвольно вызывать Турию только на семинарах в роли обучения. Никогда не делаю этого дома. Nothing else. People stay or how to say. Только чтобы продемонстрировать состояние. At home I prefer Turiya visits me, not I'm going to Turiya. Когда я дома, я предпочитаю, чтобы Турия спонтанно приходила ко мне, я не хожу за ней, не зову ее. Why? Почему? Because when you his nature, the nature of Shiva is that when you are very, very blissful, you will be very, very not non-blissful later. Потому что природа Шивы является то, что когда вы испытываете огромное блаженство, потом вы испытаете огромное неблаженство. So I prefer to continue my normal life. Yes. Поэтому я предпочитаю просто вести нормальный образ жизни. Because I know if I touch Turiya at will, at home, for example, I will receive such a massive my head, because it's his nature. Потому что я знаю, что если я воспользуюсь Турией дома произвольно, тогда потом мне будет большой удар по голове, потому что такова его природа. Он когда что-то дает, он потом обязательно за это всегда расплата или отнимает. So I prefer to leave the Lord alone. Yes. Поэтому я просто оставляю его в покое, не беспокою его. Which is strange. Что кажется странным. But you will see later. Ну потом вы поймете. Turiya, yes. You will have a day with bliss and another day with a punch in your head. Yes. У вас будет один день блаженства, а второй день просто с ударом по башке сильно. You will have a miserable life, for example, and you won't understand. You won't understand why. What is happening? И у вас случится какое-то несчастье, вы даже не поймете почему. Because his nature is that you cannot have all. Yes. Потому что такова его природа. Вы не можете. But I will. Не можете иметь всего, не можете обладать всем. Если что-то он дает, то обязательно что-то отнимает. You cannot be so lucky. Не бывает такой удачи. Это его природа. You know the law, the nature of the law. Вы, наверное, заметили уже это в жизни. Or you are childish. Или вы до сих пор еще как дети. The law is only good. Думаете, что Господь, он только хороший всегда. He's all. Какашка too. На самом деле он все, и даже какашка. Nature, for его природа.
For example, all the time I receive money, or I have money, but the exact money for living, yes, not more, not less. Например, постоянно мне приходят какие-то деньги, появляются откуда-то, но всегда ровно столько, сколько нужно на жизнь, то есть никогда ни копейкой больше. Это его природа. He's like a father, a mean father. Он как такой жадный отец. He's millionaire, but he's mean. Yes. So, father, please give me this. No, I will give you $1, because this is his nature. Как такой богатый миллионер отец, который очень жадный при этом. And to the fools, he will give million to the fools. Если вы его просите там, папа, дай мне вот деньги на это, он говорит нет, но дуракам он даст миллионы. That's why I don't agree with Jesus Christ in this, that the Father will give you bread if you ask him for bread and not a stone. I don't agree with it. В этом я не согласен с учением Иисуса Христа, когда он говорит, что вы попросите Бога о хлебе, он даст вам хлеб, а не камень. If you ask him for bread, he will give you a stone. На самом деле, вы попросите хлеб, он может вам и камень дать. So never ask him for anything. Поэтому никогда ничего never. Не просите. This is my advice. Это просто мой вам совет. Не просите, оставьте его в покое. He will give you. Take. Nothing else. Don't start to have fantasy that your father will give you all, but no. Никогда не просите у него ничего. Он вам сам даст, что считает нужным. И отбросьте фантазии того, что можно вот просить у него, и он вам все потом воздаст. Это не так. It's his nature. Такова его природа. And, we have no other God, so we have to tolerate this God. Поскольку другого Бога нет, то надо терпеть этого. Смотрите. А детей, если там, ну, продолжение рода, детей просить можно? Ничего. Ничего. Просить можно. Что дано, то дано. So what about children? Can I ask the children? Да, конечно, просите. We'll give you a children with Down syndrome. Он вам даст ребенка с синдромом Дауна. Лучше не просите ничего. Because he's сам лучше делает. He's all. He's massive. И он, потому что он все, он является всем. In one thing, Jesus Christ was very right. The Father knows beforehand yes, your necessities. То, что Иисус Христос очень хорошо подметил, то, что он знал, это то, что Отец всегда знает ваши нужды еще до того, как они у вас появляются. So what's the point of asking him? Тогда нет никакого смысла просить у него что-то. Он знает всегда, что вам better. Нужно. Поэтому лучше the, оставить. The more I ask from him in the past, the worse for me. No. Я помню, что чем больше я у него чего-то просил в прошлом, тем для меня всегда было хуже. For example, may my mother have a sweet death. Yes, many years. Например, я в течение многих лет просил, чтобы у моей мамы была спокойная смерть. The life of my mother was very hard, so as a reward, a sweet death for my mother. Поскольку ее жизнь была очень трудной, я всегда просил, чтобы она закончилась мирно. A sweet death, for example, an accident cerebrovascular. Например, какой-нибудь церебрально-васкулярный эпизод и все. Sweet. Такая спокойная, умиротворенная смерть без боли. The Lord gave me a horrible death for my mother. Но Бог даровал ей ужасную смерть. Horrible, completely horrible. So I thought, okay, evidently, I cannot ask him anything else. И я сделал вывод, что не лучше ничего не просить у него. It's the Lord. Our dear Lord. Вот в Индии часто обращаются к богам, то ритуал по поводу детей там делают, то там вроде бы фердалось писание, что часто, ну, исправили этот ритуал, там все прочее, там едино, то получается часто, ну, бездетные получают детей и прочее. То есть не к самому высшему богу, а именно к конкретным богам обращаются. Mm-hmm. Вот такая практика работает в целом как-то. So what about in India when they pray to certain gods, for example, for a child or for something, but they don't appeal to the Lord, but to the god, you know, the deity, the gods. The little gods will be more compassionate. Возможно, что эти боги будут более сострадательными, а Бог сам, он как монстр. То есть, в общем, лучше обращаться к конкретному уставцам. It's like a monster. It's like King Kong. Maybe he wants to carry you, but it's so massive that he will destroy. Может быть, он хочет вас просто как бы взять на руки, но поскольку он такой огромный, он просто вас раздавит. Better to leave him alone. Лучше его просто не трогать, вообще не беспокоить. Поделать наши места более мелкими. Да. For example, you will be, for example,
That's why I was, for example, following a strict code of behavior during my entire life. Yes. Например, я всегда следую определенному очень строгому коду поведения всю свою жизнь. Not doing this, not doing that. Я не делаю того и сего. Trying to be coherent with this teaching. Yes. Я пытаюсь быть очень обдуманным с этими в отношении учения. But in the end, I receive a lot of какашка. Но в результате мне все равно дается какашка. All the time, all my life, какашка, какашка. My external life, not my internal life. Какашка, я имею в виду, конечно, внешнюю жизнь. So this is the reward for my strict code of behavior. Yes, really, this code of behavior can go to hell, really. И это является наградой за мой строгий кодекс поведения. Тогда можно его послать к черту просто. You understand? So you watch cheaters around me, and they are happier. So. Когда я вижу людей, которые постоянно обманывают вокруг себя, они счастливы, они спокойно спят. For example, I cannot sleep because my conscience is thinking about some bad behavior or something. Например, those people sleep comfortably. Например, меня мучит совесть, когда я чувствую себя виноватым и что-то не то сделал, а они спят спокойно, ничего. It's nature. Таков Господь, это его природа. So just live, yes, and just try to be coherent with this teaching, but not be so fanatic like просто me. Просто оставьте его в покое и пытайтесь следовать учению, но не с фанатизмом, не так, как я это делаю. Like me, don't make this mistake. Не делайте это ошибки. Be coherent, but not so much coherent, because the Lord is so crazy. Старайтесь, конечно, следовать учению, но он настолько сумасшедший, непонятный, что нет гарантии никаких. You will get frustrated completely. В результате у вас настигнет просто фрустрация полная. You understand? Keep a balance. Поддерживайте баланс. Don't be so holy. Не старайтесь your external life. Быть таким святошей в своей внешней жизни. You are very holy in your external life, very pure, trying all the time to do the best, that you are full of crap. Если вы стараетесь просто поддерживать такую святость, всегда делать все правильно, тогда на вас прольется какашка сразу. It's like a light attracting insects. Yes. Это как свет, который привлекает насекомых. You will become a light attracting insects. Вы станете этим светом. Full of insects, yes, какашка. Которые слетятся, вся какашка слетит. So you will be frustrated. Поэтому this is my advice. You can follow or not. Yes, yes. Это мой вам совет. Вы можете, конечно, им следовать или нет, как хотите. And yes, internally you will be very happy, turiatita, but externally your life, horrible. Внутри вы будете все равно довольны, у вас будет туриатита, но внешне это будет ужасно. If you go for final liberation, your external life will be ridiculous. Если вы пытаетесь достичь освобождения, то ваша внешняя жизнь будет ужасной. It's the nature of this law in this planet. Это такова его природа на этой планете. When you are какашка, you will be very prosperous eternal life. А если вы какашка, то у вас будет прекрасная, богатая внешняя жизнь. For example, false gurus on this planet are very prosperous. Yes. Например, лжегуру на этой планете очень хорошо себя чувствует, богатый. Full of disciples. У них куча учеников. All the time. Full of cars. Поклоняются, у них куча машин. Полное благосостояние. Вот таков Господь. And the real gurus know. Yes. All the time with problems, with the money, with the life, with the kakashka. This is the nature of the Lord. А настоящего гуру постигают проблемы и постоянно какие-то недоразумения. It's not the first one with this problem. And in my tradition, many other people had the same problem. Не то, что я первый человек, с которым это случилось. В моей традиции у очень многих людей были те же самые проблемы. And in the end, maybe the Lord will give you a final reward in your external life by when you are 80 years old. Yes. Возможно, Господь дарует вам какое-то поощрение, награду, но в самом конце, 80 лет где-нибудь. Sometimes people ask me, why this life so horrible? And I'm very good in my spiritual performance, but my life is horrible. How is possible? Люди спрашивают, я такой хороший, я следую всяким законам, такой духовный, почему у меня такая ужасная жизнь? It's the Lord, His nature. Это Господь и Его природа. Okay. Now a break for 1 hour. Теперь у нас перерыв на обед на час. 3 a.m. a little see and 10 minutes. В 3:10, потому что немножко задержались, вернемся в 3:10. You are new. Я был давно. Long time ago he came once in the beginning.
He's a friend of Sasha and Miroslav Tekunov. No. You know, yeah. No. Your name? Alexander. Alexander 1, Alexander 2. And your name? Katya. Katya. Also. Ah, no, in Spanish, Gregorio. Gregorio. Santo. Gregorio. Mamá Santo Padre. Gregorio, yes, Pope. Mm-hmm. Gregorio. Sí, es de calendario gregoriano. Sí. You use the calendario juliano. Mm-hmm. Con el Papa Julio. Very funny, but now I don't see the better in this position. It's not here. Okay. Now, aphorism 24, introduction. This will be a marathon. Mm-hmm. 45 aphorisms in 30 hours and a half. 3 hours and a half. Thus, even when the generation of inferior mental states occurs, if the yogi also sprinkles the intervening state or stage with a firm grip of the elixir of Turiya, the fourth state, then. И даже при происхождении низших состояний ума, если йог присыпет эти средние состояния, то есть не начало и конец состояния сознания, а посередине, если он присыпет это эликсиром Турии, четвертым состоянием, тогда... Матра сва пратьяя сандхане наштася пунарутханам. So when there is union between the real eye consciousness and the object, there is also reappearance of the bliss of that fourth state of consciousness which had disappeared due to the arising of the aforesaid inferior states of mind. Когда между подлинным сознанием Я и объектами существует единство, тогда вновь появляется и блаженство четвертого состояния сознания, которое ранее исчезло из-за появления вышеупомянутых состояний ума, то есть низких состояний ума. So the trick is again the same, to become one with all the objects, with all the universe, yes. То есть здесь трюк заключается в том, чтобы опять слиться со всеми объектами и со Вселенной, почувствовать единство. To recover the state of Turiya. Чтобы вернуться к состоянию Турии. In Svachanda Tantra again, you read. В Свачанда Тантре опять же говорится. Whatever one perceives through the eyes, or whatever becomes an object through the speech, whatever the mind thinks of, whatever the intellect ascertains, whatever is appropriated by the ego, whatever exists as a knowable, and even what does not exist, he, Paramashiva, who is a compact mass made out of the light of consciousness, must be investigated zealously and carefully. In those indeed. Что бы ни воспринималось глазами, что бы ни становилось объектом посредством речи, о чем бы ни думал ум, чего бы ни различал интеллект, чего бы ни присваивало себе эго, все, что существует в роли объекта, то есть все, что и даже то, что не существует, это он, Парамашива, который является компактной массой света сознания и должен быть исследован рьяно и дотошно, то есть с предельным вниманием. In
In accordance with the precept defined by Venerable Swachanda Tantra, in the case of the yogi who everywhere and at all times repeatedly and intensely becomes aware of his own nature as being a compact mass of consciousness, by realizing that I am this universe, there is reappearance of or emergence of one's own essential nature, full of bliss of the apparently removed tulia, and only compact mass of consciousness. Because the yogi wasn't attentive enough, tulia or the fourth state concealed itself from him, which, that is, one's own essential nature, had disappeared due to the foresight generation of inferior mental state. In short, full attainment or accomplishment of his unity with that, with Tulya, happens to the yogi. This is the meaning. Согласно тому, что определяется в достопочтимой Свачанда Тантре, в случае йога, который всегда и постоянно, непрестанно осознает свою собственную природу, которая является массой сознания, то есть осознавая, что я являюсь этой вселенной, опять проявляется его истинная природа, которая полна блаженства Турии, которая, казалось бы, исчезла. Потому что йог не достаточно фокусировал свое внимание на ней, и в нем проявились вот эти вот низшие состояния ума. То есть опять в этот момент его настигает Турия в полном объеме, он возвращается к ней. So all is Shiva. Yes, this is the trick. Wherever his mind goes, the yogi should think of the highest principle right there. То есть в этом-то и заключается трюк, все Шива. То есть куда бы ни направлялся ум этого йога, он должен постоянно отождествлять это Шивой. As everything is full of Shiva, where will his mind go after moving? И поскольку все наполнено Шивой, все есть он, куда, в принципе, может направиться его ум? So in this universe, in any state, in any emotion, in any thought, in any object, there is no absence of Shiva. Поэтому в этой вселенной, в любом состоянии, в любом объекте, в чем бы то ни было, нету отсутствия Шивы, то есть Шива присутствует во всем этом. With this attitude, you can recover Turiya again. И именно с таким отношением можно вернуться в состояние Тури. Now, aphorism 25. 25-й афоризм. The introduction. Thus, the yogi who has obtained preeminence and excellence. И таким образом йог, который достиг превосходства. Shiva Tulya Jayate. Происходит следующее. That superb yogi who has attained to the fourth state becomes Jayate equal Tulya to Shiva. Тот возвышенный йог, который достиг четвертого состояния сознания, становится подобным Шиве. He becomes just like Shiva. То есть он становится таким же, как Шива. Not one with Shiva. То есть не единым с ним. Because he has a body. Из-за того, что у него есть тело. And Shiva has no body. А у Шивы нет тела. So he's still not one with Shiva. Поэтому говорится, что он не един с Шивой. He's Tulya. He's equal он or Tulya, just like. Подобен. Shiva. But not one with Shiva. Но не один с ним. She will be one with Shiva after the fall of the body. Он станет Шивой полностью после того, как отпадет тело. Дехапате, when the body falls, at that time he will become one with Shiva. Дехапате это означает отмирание тела. Когда исчезнет тело, тогда он станет единым с Шивой. So, through the intensity of the contact with Turiya or the fourth state, he attains the state of Turiyatita. Через непосредственный и очень мощный контакт с Турией, четвертым состоянием, он придет к Турии-Титте. То есть надо добавлять жару, добавлять насыщенность этому ощущению, накалять его. And at that time, he becomes equal to the divine and adorable Shiva, who is perfectly transparent and free mass of consciousness and bliss. And while the bodily aspect does not vanish, while he is still alive, such a yogi is like him. И становит подобным божественному и
заслуживающему восхищения Шиве, который идеально прозрачен и является свободной массой сознания и блаженства, в то время как телесный аспект пока еще не исчезает, пока он жив, пока тело живо. Все это время, пока есть тело, он подобен ему. Тулья и сама, they are synonymous with each other. Тулья и сама, они синонимы, это одно и то же, подобный. Тат само джаяте. He becomes like him. То есть он становится подобным ему. But тат вигаланена сакша чива, тат вигаланена сакша чива, эва савидьята. So that means when that vigalanena, when there is disappearance of the of that, what is that? Это исчезает, это что? What is that? That is the body. Тело. Сакшат Шива. Шива in person. Он становится персонификацией Шивы. Он становится Шивой самим им, самим Шивой. Эва сав. Эва сав means Эва Асау. He. Indeed. То есть он на самом деле воистину. So the translation is he indeed is Shiva at the time of death. То есть во время смерти он воистину становится самим Шивой. Iti artaha. This is the meaning. И в этом заключается смысл этого. Aphorism 26 introduction. 26 афоризм вступление. And even in this way. That is, even when he has attained full identification with the Supreme Lord, according to the method described in the scriptures, namely, because there is this body, therefore, through bhoga or object of enjoyment, etc., since when the body leaves, the purpose is merely letting the objects of enjoyment fall into one's share pass, the continuance of the body of this yogi is not to be neglected. Shiva said so in the following aphorism. I got confused with one's share pass. What does that mean? One's share pass. Share pass. Yes. The pass. With permission. Yes. Pass. Falling to one's share. And Itabadana is letting pass. Not one. Read not one. He enjoys, and yet he let that object pass. Ah, okay. Those objects pass. И поэтому, даже когда он достигает полного отождествления со Всевышним Господом, согласно методу, описанному в Писаниях, потому что тело еще есть, оно пока еще существует, существует и объект наслаждения. И поэтому, пока тело существует, его единственной задачей является позволить этим объектам наслаждения просто как бы проходить, то есть не цепляться за них. И нельзя отрицать тело, то есть существование тела не должно быть игнорировано, должно приниматься во внимание. И Шива говорит следующее в этом афоризме, 26-м. So the aphorism, sharira vritir vratam, to vriti, yes, to exist, existence, remaining in the body, in sharira, is his bow. Продолжение пребывания в теле, это его обет. So he remains in his body only for elevating humankind, yes. То есть он сохраняет эту физическую форму только для возвышения человечества. Это его обет, который он проявляет на себе. In accordance with the viewpoint mentioned previously, with reference to the yogi who is like Shiva and who lives with the state of I am Shiva, what is called remaining or existing in the body, is certainly his bow. И согласно точке зрения, которая была упомянута ранее, в отношении йога, который подобен Шиве, который остается пребывать в состоянии «я есть Шива», но при этом сохраняет тело, это и становится
его обетом. Он принимает на себя такой обет. So, in the particular case of this yogi, who is totally devoted to the worship of the ever-present Supreme Self in the form of the awareness of his own essential nature, such a vow is observed as an act of piety. Mm-hmm. Piety. Mm-hmm. Compassion. И поэтому в этом конкретном случае, в случае такого йога, который полностью посвящает себя поклонению вечному Всевышнему, Всевышнему Господу, постоянно сохраняя осознанность своей истинной природы, он соблюдает такой обет, и это является для него благочестивым действием или действием сострадания. Он делает это из-за сострадания. Just as in a well-kindled fire the flame is seen in the sky, so the self, though undoubtedly existing in body and vital energy, is merged in his state, in the state of Shiva. Так же, как и поддерживаемый огонь, то есть пламя, которое поддерживается, пламя можно увидеть в небе. So, странно, сейчас будет. Well-kindled fire, the flame is seen in the sky. Yes, the flame is seen in the sky. It's so high. Yes, high flame. То есть так же, как подобно тому, как в хорошо разожженном костре можно пламя видеть высоко, даже доходящее до небес, так и он сам, пребывающий в теле в виде жизненной энергии, сливается с его состоянием, то есть состоянием Шивы. This is a stanza of Swachanda Tantra. Это говорится в Свачанда Тантре. In Свачанда Дьота, the commentary by Кшемараджа on Свачанда Тантра, he explains. А Кшемараджа в своем комментарии на Свачанда Тантру говорит. No. What is the aphorism? Because Ablaka. Ablaka connect my five. Shemaraja comments in a didactical way. Deha mantra prarnatma shiva padanam mauchityat kastarani vah nitachi kambarani drishtanta tena rani mantra nakyutya supradipte prajwalite vahnau sati yatha Шика Джвала Дахим Дахтуамбари Ришати Татра Лаят Тадатма Бхавам Праптавалокьяти Тадвад Дивья Карарнам Мантрарарми Самутте Джанена Дехия Пранастасмин Супрадипте Мадьо Джвабар Хюдана Гнита Маяти Дехеститоя Адма Прокта Шута Вигьяна Кевала рупо вахнишика тулях самантам самастам дехадарум дахтва тасмин паде лиете нирупадхи парамашивай кадмя метье ветьяртаха. I'm reading all this for some person that asked me if we in Sanskrit we can form sentences with the words. Я это читаю для того человека, который задал мне вопрос. В имейле можно ли на санскрите составлять слова из звуков? Или санскрит существует только для букв? То есть он только в виде букв существует. My God, ignorance. Тут слова такие по... It's all verbatim. Yes, we can form sentences. Шамараджа. So I translated this. I translated all this for you, don't worry. Я сейчас переведу все. For the sake of convenience, a comparison has been made between wood, two pieces of wood used for kindle fire by friction, fire
is flame, that is the flame of the fire, and the sky, and the state of body, mantra, vital energy, self, and Shiva, respectively. In short, the analogy is like this. Wood, body. Two pieces of wood for kindling fire by friction, mantra. Fire, vital energy. Flame, self. And sky, Shiva. Self is Paramashiva. Shiva is just Shiva. Yes, Shiva is Paramashiva. Yes, I will continue. Для удобства здесь приводится сравнение, то есть используется как метафора кусок дерева, потом дрова, которые используются для этого огня, сам огонь, его пламя, небо и состояние, приравнивается к состоянию тела, мантры и жизненной энергии. Высшему я и Шиве. Здесь такая аналогия проводится, то есть дерево — это тело, те дрова, которые используются, а нет, не дрова, это две палочки, которые растираются для того, чтобы вызвать огонь. Это есть мантра, сам огонь — это жизненная энергия, пламя огня — это высшее я, а небо — это Шива. Therefore, just as when there is a well-kindled or lighted fire, the shikah or flame burning the fuel is seen in the sky. Namely, such a flame is seen reaching its true nature by merging itself into that, into the sky. So the vital energy which is in the body, being greatly inflamed mm-hmm. by the two pieces of wood in the form of mantra or divine sound, becomes the fire of Udana, yes, flowing upward through the middle passage, through Sushumna, when it's well kindled. The self, whose nature is only pure consciousness, is said to reside in the body too. He's like the flame of a fire. By burning all the wood known as body, which ends in Samana, this self merges into that state. That is, he certainly attains oneness with Nirupati Paramashiva, or Paramashiva without body, without attributes. This is the meaning. How to be a translator? One step. Так. И подобно тому, как хорошо разожженный огонь, подобно хорошо разожженному огню, шиха или пламя огня видно в небе. То есть мы наблюдаем, как это пламя огня сливается само с собой, то есть с небом. И жизненные энергии человека, который находится в теле, зажигаясь как две палочки, да, которые мы трем, чтобы получить этот огонь. Причем этими палочками является мантра или божественный звук. И они подобны этому зажигаются, и удана начинает течь вверх по среднему каналу, по сушумне, когда она как следует подогревается, разжигается. А высшее я, чьей природой является чистое сознание, также обитает в теле, и оно подобно пламени огня. Когда мы разжигаем все дерево, все дрова, которые только есть в нашем теле, все это заканчивается саманой, то есть высшим я, который сливается в это состояние. И таким образом мы достигаем состояния Парамашивы без каких-либо атрибутов, то есть без качеств, то есть универсальности. Now two stanzas describing this yogi, yes, that whose existence in the body is his bow, yes. Следующие два афоризма описывают того йога, о котором сейчас говорилось, который просто уже остается в теле, как выполняя свой обет. То есть он уже просто стоит в теле, чтобы выполнить свое обязательство обет. Intrika Sara. He who is wise is always marked with mudras, seals, arising from the body. He alone is said to be a holder of mudras. The rest of people are certainly holders of bones. Следующее говорится в достопочтимой Трикасаре.
тот, кто мудр, всегда отмечен мудрами, то есть печатями, которые происходят в его теле. И только его можно воистину назвать выполняющим эти мудры. А все остальные люди просто мешок с костями. То есть здесь такая игра слов, что как бы только он выполняет эти мудры, ну, слово, значит, как бы держит их, да, удерживает. А все остальные люди просто удерживают только свои кости. Because the mudras that, that yogi perform in his state of trance are spontaneous and natural. It's not artificial, like the mudras practiced by people, you know, ordinary people, yes. То есть здесь так говорится, потому что когда великий йог выполняет какие-то из этих мудр, это происходит спонтанно, то есть он не прилагает усилий, это просто происходит. А остальные люди, они просто управляют своими костями, пытаются как бы держать пальцы в определенной форме. То есть это неестественно. Spontaneous. While the rest of yogis that are not in this, in that state, they are only asthitarakaha. They are only holders of bones. А все остальные люди, которые не являются великими йогами, они просто сводят вместе кости, удерживают положение костей, грубо говоря, вместе. And in Kula Panchashika, another scriptures. Еще одно писание Kula Panchashika говорится. It is said, having seen somebody who does not have any perceptible religious mark, the Marichis, the supreme powers, converse with him. They do not meet with the one who has religious marks because such supreme powers are very occult. Occult and mysterious. Very, very hidden, yes, concealed. Увидев того, кто не отмечен религиозной отметкой, Маричи, то есть высшие силы, he doesn't have a mark, they talk to him. Yes. When he has a mark, or religious mark, that those Marichis never talk to him. Mm. When he doesn't have a mark, he talks to him. What does that mean, mark? Like religious mark? For example, Tripundraka, external mark. То есть имеется в виду, что тот человек, на котором которым нанесены какие-либо отметины религиозные принадлежности, например, какие-то внешние атрибутика, да, там на лбу, вот вся эта внешняя атрибутика, высшие силы никогда с ним не общаются, потому что на самом деле их природа очень скрытная и таинственная. То есть они общаются с тем, кто внешне походит на религиозного человека, который внешней атрибутикой какой-то украшен. Now, before my introduction to the aphorism 27, need a little pause, video. На паузу.